Здорово, здорово, ребят. Ну что, мы продолжаем сегодня проходить сюжетку RDR 2. Я так понимаю, мы сегодня вторую главу закончим. Вот осталось, я так понимаю, миссий не очень много, но тем не менее. Погнали. Да, сюжет. Загрузочки, естественно, мир открытый, загрузочки долговатые. Но картинки прикольные, прям антураж 1899 года. mr.тостер. Еволь. Здрасте нахуй. Я думал, сегодня мы будем лобать в этот, как его, Left 4 Dead на четверых, но, видишь, Серега приболел, так что продолжаем Макс, мучить привет. RDR 2. Здорово, Макс. Так, где же я, мать его, нахожусь? Угу. Вот тут вот по карте. У нас золотишко тусуется. Но прям в центре. Вот на этом острове. 2 слитка золота. Но это надо карту, короче говоря. Иначе скрипт не срабатывает. Что у нас тут еще по заданию? Поехали тогда, наверное, к Джону. Давай так. Дергаем к нему, короче, потом к Микки помчим. На всех парах, так сказать. Лошадка. Чуть-чуть. Где лошадка? Она там в речке купалась, походу. Ну ладно, чистая лошадь нам тоже пригодится. Чем мы ее потискай? О, наконец-то плюсик появился. Так, ну чё, помчали. За Джона у нас продолжается вот эта вот цепочка квестов насчет обворовать. Так, поезд мы обчистили. За ним еще какие-то квесты будут. Скорее всего, тоже про нет, не знаю. Этого я не помню, чем там все это закончилось. Скорее всего, это уже последний за Джона квест. Больше за него заданий вроде не будет. Главное, что лошадь бодрящая. Не устает ни хрена. Можно с ней всю карту вот таким макаром пропахать. Но она даже не выдыхается. До 4-го левела прокачаем, можно вообще свободно будет ездить. Но чтобы она прокачалась, ее нужно тереть, ее нужно кормить и т.д. и т. мотиву П. В конце финальных роликах, в эпилоге, так сказать, лошадка будет тоже, ну, не ключевым персонажем, но она там будет. Все еще зависит, смотря какая концовка. Вот. Но если нормально тащить по карме на плюс, тогда концовка будет положительная, и лошадь тоже будет там. После эпилога будем играть за Джона Марстона. Там, так сказать, послесловие, чтобы было понятно начало первой части RDR. Кто такой Джон Марстон? Потому что мы будем потом за него вообще играть в целом всю часть первую. Там тоже, кстати, игра не маленькая. Ожидается ее ремастерит, но явно не скоро. О, я еще одного кролика затоптал. Мне тут даже ачивочку дали. Охотник в седле, по-моему, называется она. Скр, спасибо за донейшн. Скр, thank you for donation. На сено для лошади. Спасибо, Макс, за сисковер. Я думаю, лошадь будет довольна. Мы ее погладим.
Давай остановимся даже вот прям сейчас. Эй, лошадка, тебе тут Макс Лонг передавал сено. Но мы ее просто погладим. Она пока без сена обойдется. Я ей чуть попозже обязательно его дам. Пущай, пожует. Кстати, остановился буквально вот 3-5 секунд, отдышался там, я не знаю, ну сколько, ну секунд 10. И у нее опять почти полная вот КП. Можно опять херачить через всю карту. Норм. Лучше стоит потратить, не знаю, полчаса своего времени, игрового времени, поймать эту лошадь, чтобы потом не париться, короче. Так, опять мужичок у нас однорукий. Давай-ка мы ему деньжат подкинем. Эй, приятель! Он сейчас опять захочет обниматься. Эй, мистер, я ведь так и не узнал ваше имя. Вы мне словно брат, а я даже не спросил ваше имя. И я сказал себе, Микки, ты так и не узнал имя этого парня. А ведь вы его больше не увидишь, и теперь будет грустно, как в тот день, когда умер твой щеночек, потому что ты на нем заснул, блядь. А как вас зовут, мистер? Артур. Артур Морган. Артур? Моего дядю звали Артур. Дядя Артур, мы так его звали, потому что у него было такое имя. Блядь, логично. Отличное имя, сильное, как у короля. Угу. Артур, вы могли бы стать моим королем? Да, могли бы. Прицелица появилась. Ладно, не будем его мочить. Денег он не взял. Ну ладно. Потрещали, как говорится, и будет. Я думаю, этого чувака чуть-чуть дальше потом по каким-то штукам протащат, но мы не первый раз его увидим. Макс Лонг. Норм подлизнул. Да, он такой. Ну, и в принципе, я ему целый $1 дал в прошлый раз. Макс Лонг. Я думаю, для него это На деньги. миллион. Я думаю, это у него деньги. Для него как-то. Так, Джон там нас ждет уже. Итак, тебе лучше? Как твой шрам? На мне быстро все заживает, везет. То есть ты просто бездельничал или у тебя есть зацепки? Кое-что есть. Видишь их? Конечно. А что, хочешь теперь стать погонщиком Он скота? шляпу снял? Не снял. Никто шляпу не снял. Он шляпу на буче таскал, походу. Ладно. Потом, может, Макс снимем. Лонг. Это уже целый $1. У него, кстати, не шляпа, у него, по-моему, кепка обычно. Не по-моему, у него кепка такая же. Как в эти, как рядовые солдаты таскали во времена Северной и Южной войны. Да, и он в конзоли тоже в этом гоняет. Только у него рука одной руки нет. Может быть. Пошли. Так куда мы именно направляемся? Достать кое-что, что поможет нам обзавести тёлцами. Знаешь, эта вся таинственность, она пошла бы дачу, но ты просто выглядишь глупо. Идем. Увидишь, то дельце с поездом было неплохим началом, но нам нужны еще деньги, пока не вернемся в Блэквотер. Вот что я тебе скажу, те деньги, забудь о них. Это кончится петлей на шее. Влад Павлов. Я так и Привет, думал, что как ты же? расскажешь. Здорово, да, Влад, жизнь отлично. Еле-еле успел в 6 часов стрим запустить. Вообще не рассчитывал на это. Но я все-таки успел. Когда-то его был любимым пони, теперь просто рабочая лошадка. Послушай, Дач, он, ну... Че он, ну ты ведь сам все видел в Блэквотере. Пинкертоны добрались и сюда. Наступает новый век, а этот наш особый способ жить. Думаю, мы такие последние. Да и нам недолго осталось. Ну что ж, пусть так, мне ничего не поделать. В моем случае, да. Хорошо.
О, доверие лошади 4. Наконец-то. Нам нужно кое-что взять. Я, видимо, последние вот эти вот штуки добить надо как-то покупать определенные седла или, может быть, стремя определенное. Привяжите лошадь к коновязи. Хорошо. По-моему, Джон нас будет подбивать, что мы банк грабанули, если я не ошибаюсь. Ведите лошадь. Подожди, так вести мне лошадь или нет? Ага, вон туда аж надо. Твою мать. А сразу не мог он сказать? Тут привяжи, там отвяжи. Эй. Лошадь, ну скинь ты эту херню. Ой, блядь. Ну? Почему он теперь не садится на нее? Почистим хотя бы, я не знаю, почему. Почему-то скрипт не срабатывает, то, что он должен скинуть уздечку. Что за хрень? Не надо злиться, просто привяжи лошадь и иди сюда. Ладно, давай просто к нему подойдем. Он даже бегать не может почему-то. Киря Рейлвай прилетел на стрим с лайком. Здорово, Киря, спасибо. Так, и чё? Я тут. А сам-то где этот? Может, мне на лошадь надо сесть? Хозяин этой лошади Джон, и в данный момент сесть на нее нельзя. Блять, ну надо, значит, свою отвязывать. Почему он не бегает? В чем дело? А что прыгать хотя бы может? Прыжками по-мудацки побежим. Он не садится на нее. Твою мать. Вести. Вот. Что-то сработал. Затуп, короче, в игре маленько произошел. Я думал, там достаточно к этой палке ее привязать, как бы и норм. Ну ладно. Сам Джон куда делся? Все. Ага, он вооруженный пошел. Оружейная лавка? Да, можно зайти туда и купить снайперскую винтовку, потом все объясню. Кстати, вот снайперка бы мне пригодилась. Алекс Близ. Всем привет. Здорово, Алекс. Снайперка мне пригодится в любом случае, потому что с оптикой, конечно, карабин это такое себе. Временное решение, так сказать. Покажите с оружейником. Что-то снова здравствуйте, мне нужна винтовка с хорошим прицелом. Угу. И хер с пропеллером. Ваш товар предоставлен. Ну давай. Алекс Близ. Как дела? Дела отлично, как у тебя? Я вот думаю, что все-таки у меня получится сегодня вторую главу закончить. Револьверы, карабины, винтовки. Опа. Опа, Степа. Нам нужно... О, вообще 0 баксов. Но у нее... Давай статы другие посмотрим. Может быть, другие винтовки поприкольнее. Бабки как бы есть. Угу. Алекс Близ. У меня хорошо. Отлично. Как погода, как настроение? Как говорится, какие планы на будущее? Ладно, патронов, в принципе, у меня хватает. Это одна единственная открытая нормальная винтовка. Берем, чё? Как берем? Нам, блядь, бесплатно не дается. Компоненты, стили, боеприпасы. Я думаю, то, что... Алекс Близ. Да нормально, я сейчас играю в онлайн. RDR онлайн? Кстати, как она вообще поживает? Говорят, то, что довольно-таки слабо рабочая штуковина. Скоростные патроны, блин, ну давай их тоже возьмем. Вот так, допустим.
Тут же какого числа, по-моему, сегодня 18, по-моему, 11 или 15 числа там серваки упали, короче, у Рокстаров. Алекса Близ. Да, нормально. У Рокстаров полностью серваки свалились из-за того, то, что они, короче, изъяли из продажи. Ну, не только из-за того, что они изъяли из продажи по какой-то неизвестной всем причине всю трилогию, это Definity Edition GTA. Вот. И у них и серваки легли, короче, на всех GTA и так далее. И тоже на RDR там пострадал. Короче, народ рвет и мечет по поводу всего этого сумасшествия. На Метакритике, по-моему, вся трилогия GTA на Метакритике, она сейчас, по-моему, 0,6 баллов. Это хуже, чем Киберпанк и Алекса No Man's Близ. Sky. Ну, я не знаю. Хуже, чем, короче, Киберпанк и No Man's Sky, по-моему, все вместе взятые. То есть там вообще труба. Алекса Близ. Прости. В смысле, прости? За что? Не извиняйтесь. У меня с продавцом вышла ссора, и теперь у нас не лучшие отношения. У тебя вышла ссора? Да, у меня вышла ссора с половиной-то города. Не кипятись. Ты ведь ее уже купил, так ведь? Почему ты так юлишь? Что ты задумал? Вечно ты ведешь какие-то игры, черт тебя возьми. Я? Я ведь не хожу с Джеком на рыбалку. Конечно, не ты. Если ты говоришь, что это не твой сын, то какая тебе разница? Ты, наверное, все равно потом снова сбежишь. Ты так интересуешься моей жизнью? У тебя разве нет своей? Просто делаешь, что надо. А что-то одно. Две жизни не проживешь. Это все равно, все, что я хочу сказать. Это не так-то просто. Ты же и сам все прекрасно понимаешь. Это так же было у тебя с той девушкой. Там ее звали Вот мне Мэри. нормально 25 оружия там. 25 уровень. Какой там максимальный, кстати? Как обычно, где-нибудь 80-70. Я просто вообще не играл в RDR онлайн. Была возможность, но я что-то не решился. Не знаю. Было то же самое. Теперь ради всего святого. Скажи, зачем ты притащил? Или я развернусь и скачу прочь. На аукцион гонят стадо овец. С ранчо Эмеральд. Вроде поговаривают, что владелец пытается подмять под себя все фермы отсюда до Анненберга. Алекса Близ. Да, я знаю это место. 185 увидела. Нихера себе, 185 уровень. Алекса Близ. Круто. 200, наверное. А если 300? Там же еще стопудово какие-нибудь бусты есть, чтобы быстро Макс, уровень свой прокачать. У меня 300 с хреном вроде, а там и 800 900 бегают. Нихуя. А зачем такой дикий уровень? Вот я не понимаю. Ну зачем? Просто такая большая цифра. Для чего? Я не совсем понимаю. Нахрена? Вот. По-любому, чтобы сделать какие-нибудь бусты, типа, хочешь там быстро прокачать левел, вот, бери наше какую-нибудь волшебную витаминку баксов за 100. Ну это жесть. Это прикинь, сколько, короче, Алекса Близ тебе качаться. Просто. Алёха Близ. Алёха Близ. Алекса Близ. А там, Алекс. наверное, бесконечный ур. Думаешь, бесконечно? Не, я думаю, все-таки всегда есть финиш, как бы. Макс Лонг. Это не уровень, это что-то вроде опыта. А больше 100 там уровня нет. Я туда вообще запутался. Так и там уровень до косаря или опыт до 1000 растет. Если до косаря, то у Блиса получается 25-й. То есть четверть прокачана. Как-то так. Может, как-нибудь надо будет зайти все-таки. Отважиться, так сказать. Зайти там в онлайн, да посмотреть, что там, как дела-то обстоят. Это странно вообще. Алекса Близ. Если хочешь прикол, я тоже ничего не поняла. Ну, Макс Лонг. Ну официальные фишки от Рокстара до 100 уровня. Дальше тебе за уровни не дают плюшки. просто тупо цифра растет. Макс Лонг.
Так что это как опыт больше. Странное вообще решение. Ну, типа, знаешь, обычно как бывает? Ты качаешься, вот, допустим, максимальный, у тебя 80-й левел, условно. У тебя 80-й левел, а потом плюс, вот, ну, обычно там плюс 1, плюс там 8 и так далее. То есть ты уже, считается, максималку потолок достиг, и потом чик-чик-чик, этот плюсовой уровень, ну, как бы, такое, конечно, себе, но как бы для тебя вот хотя бы понятно то, что ты качаешься дальше. Плюшки там, ну я не знаю, да лучше бы давали. Если там, допустим, вы не можете выше уровень подняться, почему бы тебе плюхи не дать? Ну, чтобы ты вообще был таким диким мутантом, там, я не знаю, с Олег мегаскоростью. Ну сюжет прикольный в Red Redemption 2. Естественно. В первой части тоже. Обе части Макс, хороши, я думаю, по Ну сюжету. тут необычная РПГ, у тебя статы растут за прокачку профессии, а не уровня. Ну, тут вообще, в принципе, статы растут в целом. Чем ты занимаешься больше, тот статы поднимается. Ну, это нормально, по-моему. Ну, тут не совсем прям та же прямо РПГ. Тут это как бы условно. Тут если, по идее, не качаться и сразу же дойти до финала не раскачанным, то ты тоже можешь его Алекса пройти. Близ. В первую не играла. Я вот, честно, тоже не играл в первую, но она будет обязательно на канале, потому что я почему начал со второй, то что не просто потому, что, блин, она как бы круче, чем первая, а просто потому, что сюжетнее и так правильнее. Вторая часть РДР это приквел к первой части. Почему-то они так сделали. И третья часть, я вообще тогда не знаю, это приквел приквелов будет, или, блядь, приквел второй части, или что, блядь. Продолжение второй, ну нет, Макс бессмысленно. Ланг. Я тебе сейчас про онлайн, а не сингл. Я понял. Ну, правда, когда третья часть выйдет, это еще, я думаю, я уже на пенсию буду собираться выходить. Еще, мне кажется, лет 5-10 ее будут делать. Но разрабы говорят, она в разработке, чуваки. Не парьтесь, скоро будет. Но, блядь, их скоро, это лет 8. Упорно. Лет 8 где-то так. Но, блин, они зато на 5 с плюсом просто отлично прорабатывают миры, как бы. Такие игры стоит ждать, как бы. Вот в чем дело. Я уже не говорю про онлайн, скорее всего, онлайном, разработкой RDR онлайн занимаются, скорее всего, какие-то сторонние студии. Мне так кажется. И если вы знаете больше, то, пожалуйста, пишите. Мне аж интересно, кто же все-таки RDR онлайн разрабатывал. Обычно это делают не две студии. Алекса Близ. Я 3 года назад прошла и вот сейчас в онлайн пошла. Угу. Я ее тоже прошел в 19-м. Но решил еще раз пройти. Пройти вот эту часть, освежить, так сказать, память. И потом маленько передохнуть и проходить уже первую часть, чтобы... Первая часть это вот как раз первая за Джона Марстона. Вот сейчас они там вдвоем скачут. Играешь за Артура, а вторая часть вот за этого чувака, за Джона Марстона. Про семейку там его, про сына. Я думаю, то, что, кстати, в третьей части его сынуля пойдет мстить, короче, за батю, с которым пацаном мы рыбачили не так давно по сюжету. Мне кажется, так. Самое оптимальное развитие истории. Раз уж первые две части взаимосвязаны, то, скорее всего, пацана тоже туда пришьют, и это будет хорошо, к месту ляжет вообще. Ладно, поехали заводцы. Мечты. Главное, чтобы они хотя бы вообще сейчас не обосрались, как беседка. А то что-то... Алекса Близ. Сюда, Я в 2018. она в 19-м году РДР, по-моему, вышла. РДР же 19-го года, я же ничего не помню. Это какого? Не путаю. Я в 19-м ее проходил. Когда она только вышла, я ее прошел. Спустя где-то после выхода я ее купил на 4-й плойке по скидке через 3 или 4 месяца после выхода игры. Это потом уже через год ее портировали. Алекса Близ. 2018. Разве в 18-м году она вышла? Не в 19-м, ты не путаешь? Почему-то у меня прям такая уверенность, что в 19-м РДР-ка вышла.
Блять, может я путаю. Алекса Близ. По моему 2018. Загуглите, кого там в гугле, блядь, не забанили еще. По-моему, 19-й, серьезно. Мне аж интересно. Загуглите кто-нибудь, ребят. В каком году вышла РДР 2? Первая часть, по-моему, в 11-м. И делали типа 8. Нет, по-моему, РДР 2. Алекса Близ. Вот в Инете пишут 2018 году. Ну, меня-то точно забанили. Я сейчас немного стрим веду, я забаненный, короче, в гугле. mr.toster. Вас что забанили? Алекса Близ. 26 октября. Вот, а я, короче, получается, ее где-то в феврале начал проходить со скидкой. Октябрь, ноябрь, декабрь, да. Январь, вот в феврале, короче, через 4 месяца, через 3-4 месяца, вот я ее купил со скидкой за 1700, короче. Вот точно помню эту цифру, то что за 1700 я взял Ultimate Edition, вот, и проходил ее. Проходил где-то я ее месяца 2 точно. И потом уже, получается, через сколько? Через год или полтора, получается, ее портанули на комп. А то если не больше. Ну вот, значит, получается, 18 года она вышла. А значит, первая часть вышла в 9 году. Потому что все еще ругались, типа, ай-яй-яй, Rockstar, 10 лет игру делаете, мы 10 лет ее ждем. А кто-то наоборот говорили, ох, не зря ждали 10 лет, охеренная игрушка. Я согласен. Я согласен. Надо только посмотреть, как у нас Алекса первая Близ. часть вообще работает. Когда она Это вышла, потом. я пошла играть сразу. А мне что-то по финансы, да, не позволяли ее по full прайсу на Алекса PS4 купить. МММ 2010 году. В 2010 году вышла первая часть. Алекса Близ. По моему. Тостер. Давай, ну-ка. Тебя по-любому не забанили. Ну-ка, загугли, в каком году? У нас первая часть теперь вышла. Я пока проедусь немножко. На всю выручку заберут пара новых погонщиков. Алекса Вряд ли Близ. город захочет разбираться, кому платить. 2010 году. Значит, получается, 8 лет ее делали. Эх, даты. Надо татухи себе, наверное, набивать, когда какие игры, блядь, вышли. Ну, чисто на руке вот так, хуяк. Короче, ага. Квадрология Бэтмена, Алекса короче. Близ. 18 мая 2010 году. Году. Попугайчик у нас, как обычно, с этими, с окончаниями глупит, шалит. Не, я о том, что вот татуху можно взять, короче, выбить. Ага, квадрология Бэтмена, значит, 10-й год, это у нас Arkham Asylum, 9-й год, вот, и так далее. И потом, короче, погнал там, короче, Биошок, там, блядь, Dead Space и всякие, бла-бла-бла и так далее, короче. Игротека 2020. Привет, точка, держи лайк. Здорово, точка. Спасибо, точка. Здорово, как сам. Алекса Близ. А если так, 18 мая 2010 года. Угу. mr.toster. Ну неужели кто-то в Google могет? Ну вот, видишь. Не остались еще богатыри на земле русской. Гуглить могут. Самостоятельно. Так, надо, я думаю, что-то сожрать, потому что вдруг сейчас какой замес начнется, у меня может быть чего-то не хватить. Да, пойдет. Сожрем какую-то консервированные персики. Ями. Так, кажется, это они. Игротека И что теперь? 2020. Выстрели куда-нибудь рядом с ними, и они бросятся круче. Они обычные погонщики, только не за день овец. Я сам отлично. Советую, блядь, поиграть в первую Алекса часть. Близ. Мне вот тоже советовали. Первая не играла в нее, но мне говорили. Мне вот тоже советовали в первую часть, короче говоря, полобать.
Но вот видишь, сначала я решил все-таки вторую. Алекса Близ. Но я так не играла. Советуют люди. Она типа крутая тоже, как бы. А еще есть, блин, как же она? Э, Red Dead. Блядь, как же она называется? Она еще выходила на второй плойке. И есть типа поверье на земле русской. То, что вот эта вот игра Red Dead, блядь, я не помню точно название, короче. Это сюжет той игры ты проходишь Алекса за Близ. деда. Я пройду первую часть. Я тоже пройду, обязательно. Там в той игре, короче, на PS2, которая вышла, кажется, в 3-м или в 4-м году, ну это привет Гуглу опять, там ты играешь за деда, который здесь будет в эпилоге, будет помогать Джону Марстону строить дом, ранчо. Алекса Близ. Если не соврать. Вот. И типа на это указывают определенные фишки, которые в сюжете там появляются. Платок красный, там еще какие-то моменты, пару фразочек. И вот типа фанаты, короче, выстроили такие теории там. Алекса Близ. То 1 и 2 часть 2 часть это продолжение 1 части. То и первая и вторая часть. Вторая часть. Ну, короче, по идее, сюжетно верно проходить сначала вот ту игру, которая вышла на на второй плойке. Потом ты проходишь RDR 2, и потом ты проходишь RDR 1. И тогда у тебя сюжет паровозиком выстраивается, как вообще эти все ребята жили тогда. Ну вот. Вот просто... Алекса Близ. Первое. Что первое? Непонятно. Что первое? Продолжение первой части. Первое. Что первое? Поясни этот момент. Я пока постреляю. Алекса Близ. Артур умрет. Ну да, спасибо за спойлеры. А может кто-нибудь смотрит, зрители не знает, что там произойдет. А ты вот берешь, спойлеришь, потом ругаются люди. Что мне надо сделать? Куда-то стрельнуть, по-моему. О, надо прям в них шмальнуть. mr.тостер. Блин, я понял. Похоже, он тот не из трусливых. Положи еще одну пулю рядом с ним, он поймет намек. Алекса Близ. Ну просто. Это здорово их напугало. Ладно, пошли соберем стадо. Я вспомнил, короче. Надо сейчас, да. Скачите к стаду. mr.тостер. Алекса Близ, а не Алекс Близ. Я понял, я в умный. Тебе надо этого, как у Нобеля, дать за проницательность. Почти все ковбои были тупы, как пробки. Вряд ли их работа, скоро узнаем что-то там, бла-бла-бла. Давай соберем этих животных. Кстати, где они? Вон они. Блять, это камни. Они разбежались, давай всех соберем. А, вот, одна за мной несется. Я так понимаю, надо их по кругу, короче, езжать вот так вот. Они типа шугаются. Нет, стой, овца. Крикнуть. Вот. Каких-то Джон собирает. Короче, желтые это типа еще на которых ты не наорал. Блять, он целится что-то на них. Алекса Близ. Мне говорили, что первая часть лучше, чем вторая, я не знаю почему. Во второй части, точнее, в первой части, там сюжет попроще. Я знаю сюжет первой части, там он попроще, чем тут.
Я знаю оба сюжета, короче говоря, первой и второй части. Короче, здесь более такой, прям закрученный. Ты такой ожидаешь одного, а тут второе, а тут и подставы, Да, и Влад, все остальное. Сколько стрим вести будешь? До 9 где-то, до полдесятого примерно. Вот. Во второй части там и подставы, сюжетные интриги, всякая фигня. В первой части там он более прямолинейный. Там скорее больше упора делалось на графон, проработку сюжетов и так далее. Он там больше на Алекса GTA Близ. похож. В двух части долгий сюжет. Да, определенно. Ну вот, там, короче, получается сюжет вместе с побочными миссиями проходится за 81 час. Если ты проходишь как перфекционист эту игру, RDR 2 я имею в виду, это занимает 172 часа. Если херачишь только на желтые кружки и выполняешь только основной сюжет, это занимает 42 часа. RDR 1, по-моему, проходится, если я не ошибаюсь, что-то часов за 25. Где-то так. Выходила она только на PS3 и Xbox 360. Поэтому я буду проходить ее на эмуляторе тут. Ну, в смысле, на эмуляторе третьей плойки. Он хорошо там работает, без нареканий вроде как. Так что будем гамать. Давай. Это я все придумал и взял тебя с собой. Поверь, так будет куда быстрее. Ты надеешься оставить ремесло погонщика? Алекса Близ. Ладно, Но как всё скажешь, равно спорить не буду. молодцы разработчики, просто 8 лет создали просто самую лучшую игру. Да, я с тобой согласен, потому что тут отлично проработанный мир. Он живет самостоятельной жизнью. Тут можно всегда чем-нибудь заниматься. Тут всегда какие-то активности, всякие мелочи. Я вот на втором стриме, или на первом, или на втором стриме, я тут НЛО, нашел. Тут, оказывается, есть вампиры, оборотни, призраки. Находишь какую-нибудь лачугу, там целая история может раскрыться, хотя это даже не побочный сюжет. Алекса Близ. Графика и все это, да. Ну, прорисовка сама видишь. Тут уже без комментариев. Единственное, что меня беспокоит, так как они отнеслись к своей трилогии GTA в данный момент, то что вот у них эта поделка вышла на днях. Алекса Близ. И сюжет. Да. Вот. То, что вот у них эта поделка вышла не так давно. На днях вот этот Definity Edition. Здорово, Вольф. Добрый вечер. Эта поделка как бы им явно на руку не сыграла. Надеюсь, они усвоят урок, то что на отъебись игры нехер делать. Потому что можно попасть. Как бы хрен с ним, с метакритикой. Фанаты, вот что их должно заботить. Алекса Близ. Но концовка мне не понравилась. У тебя была лучшая концовка в RDR 2? Ну, именно положительная. Кстати, что-то я тут со стволами катаюсь. Мало ли. На пользу вдруг не пойдет. Бля, как давно мы пастухами стали? Хотя, в принципе, что, ковбой? Ковбой, детка. Алекса Близ. В каком ВСМ? В смысле, в каком смысле ты имеешь в виду? Но есть концовка отрицательная. Тут в этой игре, если я не ошибаюсь, по-моему, 4 концовки. И еще несколько подконцовок. Ну, типа, лошадь участвует в концовке или нет. Оставишь ты золото или скажешь Джону об этом. Там нюансы разные. Алекса Близ. Да. Угу. То есть у тебя была положительная концовка. У меня тоже была положительная, потому что после того, как я прошел весь сюжет, я посмотрел все возможные концовки на ютубчике. Вот. У меня было самое положительное. Это все зависит от кармы. Это зависит от Алекса от Близ. лошади. Семья или деньги. Как там у тебя этот, как его?
как у тебя отношения с лошадью. Еще, по-моему, на что-то влияет. Короче, карма, лошадь и еще какая-то хрень. По-моему, с Джоном что-то какая-то тоже диалоги там и так далее тоже как-то влияет. Единственное, что болезни не избежать, это вот точно. Так. Ну и чё? Пригнали мы овец этих. А далее? Алекса Близ. Я выбрала семью. Я тоже. На тот момент у меня бабок было полно. Не знаю, мне может быть надо слезть или... А, вот. 2 шага надо сделать. И много вы видели овец, которые были лучше этих? Я видел овец с менее подозрительным происхождением. Да, гораздо. Вы на что намекаете? Я намекаю на то, что вы мне отдаете мне 25% с выручки. А я буду держать рот на замке. Здесь все, простите. Конечно, я вас прощу. В обмен на 25%. Может, вам еще одну дырку в башке сделать? Наказание за угон скота виселица. 25%. 15. 15, 18 по рукам. Сторговались. Я согласен с собой, то что семья важнее, чем деньги. Это естественно. Только, наверное, у алчных людей деньги стоят на первом месте и как бы похуй на семью. Кто-то еще карьеру выбирает, не забывай. Для кого-то именно карьера это самое важное. Так, и что? Мы теперь поехали набухаться, короче, да, опять? 18%. А я-то думал, что это мы грабители. Все равно навар неплохой. Спасибо за твою бесценную помощь. Не умеешь гнать скот, не умеешь плавать. Слушай, хватит, а? Мы ведь уже не дети. Ну, для меня семья. Ну, для меня тоже. Но есть, говорю, существуют такие люди, которым важна карьера, бабло, статус, уважение. И типа семья это уже на втором плане. Так, ладно, я не буду ее привязывать, никуда она не уйдет. Пошли набухаемся хотя бы. Не все, но знаешь, я не верю в абсолютные категории, я верю в оттенки серого. Компромиссы? Компромиссы? Я никогда не признавал компромиссов и боюсь в моем возрасте поздно меняться. Алекса Близ. Бывает, я не спорю. Дач, Леопольд, где вы пропадали? Работали? Дело Марстон? Хорошо. И мы ждем, когда к нам заплатят за овец. Леопольд, мой добрый друг, раз уж ты здесь, почему бы тебе не пойти с Джоном и проследить, чтобы все прошло без фокусов? Разумеется, джентльмен. Ладно, я пойду, мне сейчас надо с подругой в онлайн поиграть. Отличной вам игры. Не скучайте, главное. Как беседа со старым Штраусом. Надо было оставить его там, где я его нашел много лет назад. Начитанный маленький австрияк. Только с корабля. Ну, я думаю. Школа благородных девиц Вандерлинда. Странные выпускники. Это так. Твое здоровье. Спасибо. Алекса Близ. Спасибо. В добрый путь, как говорится. Алекса Близ. Буду приходить на стрим. Окей, окей. Я не против. Жду в гости. Меня зовут Левит Корнелл, и я тот человек, с которым типам наподобие тебя лучше не связываться. Угу. Выходи, или я убью этих людей. Алекса Близ. Что скажешь? Всего тебе Выходи. хорошего и береги себя, сейчас зима и желаю здоровья. Спасибо, спасибо большое. Я стараюсь себя беречь, да, абсолютно. Даже на работе почти не работаю. Сижу, берегу себя, просвещаюсь. Через книги, кинофильмы и так далее. Тем более сейчас такая опасная штука, как коронавирус. Спасибо за подписку. Рад таким людям в нашем строю, так сказать. Так, ладно, что? Получается, что? Наших корешей подрезали. Говорят, выходи, иначе тебе пиздец.
Сейчас мы их постреляем к хуям собачьим, да и все. Алекса Близ. Потому что зимой очень опасны дороги, машины и т.д. лед. Но у нас посыпают, кстати, у нас город небольшой, у нас хорошенько посыпают дорожки песком, как бы гололедится редко, так что с этим нормально. И движение, как бы, машин... У нас проще реально, блядь, наверное, нож в спину получить, чем, наверное, на дороге упасть и свернуть себе шею. Аварии тоже редко бывает. Ну, видишь, опять же, от того, что город маленький, поэтому все как-то не так. Все по-скромненькому. У нас даже светофоров нету. Я не помню, когда последний раз дорогу по светофору переходил. Борман Плей. Привет, бро. Хорошего стрима тебе. Здорово, Борман. Рад видеть. Погнали. Ходящий момент. Думаешь, я бы достиг, если бы позволял Алекса, всяким отбросам себя Я сейчас грабить? в деревне у бабушки, но скоро Вандерлинды, поеду в тебе Москву, конец. надо работать. Короче, ты как понимаю, то, что ты с Москвы, да? Мурманская область. Северок. Северок. Ну, у меня мать в деревне живет. Отцом. В средней полосе. Курская область. Как-то так. Я никогда, кстати, не был в Москве, только проездом. Мимо проезжали на поезде. Алекса Близ. Да, я с Москвы. А, еще на вокзалах был. Ну, типа с одного вокзала я перемещался на другой. Вот и все мое видение Москвы. Но тоже это муравейник, короче. Для меня это жестко. Это очень много народу. Это вот такая вот давящая атмосфера. Как бы. Я привык, то, что, я не знаю, идешь, блин, 15 минут от одного конца города до другого, и все, короче, никаких светофоров, ничего. Ходишь, только со всеми здороваешься, блядь. 13 тысяч населения, как бы, но это не очень много, на самом деле. Это половину можно знать вполне. Здорово, Костян. Костя Рика Видеослики. Привет. Вот, Борман Плей. и Борман Я тоже с Москвы. Алекса Близ. Я живу, где Красная площадь. Там, наверное, забавно. Спать не дают. Алекса Близ. Ну, почти. Там, наверное, движняк постоянный туристов и так далее. Костян, да, Костян с Украины, Борман с Москвы. Мы с Тостером с этого, с Ковдора. Костя Рика Видеослики. Я с Украины. Сейчас попугайчик зачитает. Тостер. Да иной раз по зиме тяжко, все время варежки снимать надо. Угу. Здравиться. Малыми, когда были, впадлу рукавички снимать, давай ногами, короче, и вот типа ногами там бам-бам вот так вот долбишься. Давай под зимнему, типа, хуяк, рукавицы там просто не снимая, можно и так было делать. Кто-то ногами, короче, вился, кто-то рукавицами здоровался, не снимая. А сейчас все, сейчас уже, блядь, взрослые все стали. Ладно, всем пока, всем всего хорошего и удачи. Здорово, блядь. Раз, два, три, русский язык. Спасибо, спасибо. Можно кулачком. Спасибо, тебе тоже удачи. Счастливо вам поиграть. Надеюсь, все получится. Качайся, и все будет. Костян, да, можно и кулачком было. Короче, как только не изгалялись. Локтями, по-моему, даже тоже, блядь, стучались. Если я не ошибаюсь. Ха-ха-ха-ха. По-моему, тоже, да, локтями как-то. Головами, по-моему, не бились по-зимнему, типа. Ладно, погнали. Тут у нас. Выходи сейчас же, говорю. Разберись с этим дурацким делом. Сейчас мы, наверное, с мегазрением. Пожалуйста, джентльмены, произошла ужасная ошибка. Вы их с кем-то спутали. Что гораздо хуже, чем обвинить одного человека в грехах другого.
Тихо. Оп. Блять. Долго. Давай еще раз. Who wants to be the Messiah? Надо в обоих сразу попасть. Or do I? Блять, не попал. Все, последний. На добивание. Ну, такое себе укрытие, конечно, у меня. Блять, что я мажу? Хотя известно, что. Блядь, Джон, уйди нахер отсюда. Бегает передо мной. Я опять шапочку просрал. Ай, печалька, беда. Ну, понятно. Не хочет он прижиматься. Бля, ни хера ментов. Так они тут со всех сторон, как крыс нахуй. Вы че, угораете? Пинка ему, что ли, блядь, под жопу дать. Так, зарядиться надо. Эти вообще штурмуют, короче, город уже. Так, я так понимаю, в Валентайне мы больше не появимся. Джонни старина тут замес устроил. Блядь, куда вы все беретесь? По-моему, в городе столько людей-то не было. Сейчас меня как замочат нахер. Побежим заново. Ебать. Почему как незамес? Ну да. Мне в ухо выстрелили. Почему как незамес ты должен, блядь, просто город перестрелять? Ну типа, вот у тебя задание, убей город. Что у меня дома не атакуют? Вот спасибо, короче, вот на самом деле. Чисто сердечное, блядь. Arthur, cover us. John, we'll push the wagon. Arthur, shoot someone. Я думаю, надо... Get behind the wagon as we push, Arthur. You can use it as cover. Это еще бледеныш живой там. Он же упал. Да, может карабин выхватить. Стой. Есть же два ствола. Давай-ка в два смычка, ребят, укладывай. Штабелями, так сказать. А то я что-то туплю, блин, бегают с одним стволом. Этого выхлопа минимально. И только пули светят. Хорош. Я ему пузика, да, прострелил. Умничка какая. Хорош. Откуда народу столько вообще? Вы чё, двинутые? Там, походу, блядь, со всей окрестности сбежали. Кто стреляет?
Норм. Поднимите Страуса. Бля, мы еще немцев не таскали, точно. Давай, Страус. Да ладно тебе, Леопольд. А по-моему, можно не торопиться. Я реально город убил. Сажай его на лошадь и поехали. Ну давай. Ну прикинь, сколько можно было бы денег собрать. Вот и я о чем. Ладно, пока тут же могут менты прибежать просто. Hurry up, Arthur. Let's get Скорее, out of Артур, here. надо выбираться отсюда. Какая лошадь моя? Вот это. Я узнаю. Я ее по этой пипке на седле узнал. Убедись, что за нами никто не увязался. Мы вернемся в лагерь. Соберем людей и отправим их собираться. Sure. We can't stick around. Нам нельзя оставаться после такого здесь. Поехали. Так, у меня там еще Штраус лежит. Короче, он опять почему-то с одним пистолетом. Давай-ка мы подзарядимся нормально. А у меня что, патроны кончились? Вы серьезно? Понятно, что он так неохотно стреляет. Но есть карабин. Бля, надо было патронами запастись. Кто знал-то, конечно, да. Да. Стараешься ему прямо в башку попасть. Вот. Да ёпта. Хорош. Почти. Эх, я так и думал. В упор, конечно, эта штука ранит больнее. Суки. Народу очень дохрена. Надо где-то заныкаться получше. Да, вот и не здесь. Давай-ка за камушка. Получится? Ну, такое, конечно. И надо взять винтовочку. Пидорок, блядь, стоит он тут, стреляет, на в жопу тебе. Прям в глаз, нахуй. Как белку заебенил. Все? Нет, не все. Хотел ему муди отстрелить. Норм. Блядь, он же летел уже вниз башкой дохлый. Нет, поднялся, похуй дым. Стреляем. Походу они... Сдается мне, что они тут не кончатся никогда. Мне аж интересно, смолотится ли мне отбиться от всех. Я точно этому в яйца попал. Кстати, у меня почему-то карма минусом пошла. Все, сбегите из Валентайна. И раз-два. Ну-ка, попробуем. Попробуем грабануть его. Карма не идет минуса. Служители закона ведут поиск. Нет, надо дергать. Иначе мне пизда. А где Штраус вообще? Понятно, все, я уезжаю. Я уезжаю. До свидания. Почему карма минусом? Я же задание выполняю. Разве нет? Лайк, я сонный кумарец, что-то после ночной крайне, ложитесь спать. Хватит играть уже. Хорошо. Так точно. Сейчас съебался. Да, блядь, съебался. Заебись.
Куда? Ну, давай хотя бы туда. Не, ну, конечно, шикардос задание. Просто убей город. Свали от ментов. И карма минусов. Служители закона больше вас не преследуют. Но мне придется еще откупаться от этого. То, что я как бы уже делов тут наворотил. Чтоб потом меня менты не пасли. Беда разрушения. Ладно, что там? Дач. Они, короче, в лагере меня ждут. Но давай, чтобы это задание не пропало, мы сейчас как раз к Микке поедем. Так точно, вырубая стрим, я лягу спокойно до утра спать уже или пойду в магаз за бутылкой 777. Угу. Ультиматум, да, короче. Ну ты этот, как его, ты можешь звук вырубить и сходить за бутылкой 777. Бахнуть и ложиться спать. В сейфе может что-то есть. Короче, надо патронов взять себе. Определенно, да. Угу. Целый сейф и ни хрена полезно. Кинопредира. Логично. Пошел. Окей. Так, давай хотя бы тогда лошадку покормим. Это надо с нее слезть, почистить. И... Подожди. В целом какое-то место, и его типа можно осмотреть. Ладно. Давай чистим. А то у меня вместо белоснежной лошади она какая-то уже пятнистая. Так, окей. Тут Макс донат скидывал лошади на сено. Ну, пожалуйста. Только она овсяное печенье сожрала. Ну, ей не все ли равно? Прям ее потискаем маленько. Хотя, в принципе, что, у меня 4-й левел и... Так, осмотреть. Вот в целом можно как-то это место осмотреть. Подобные места он заносит в записную книжку. Иногда такие вещи помогают какой-то квест разгадать. Тут типа даже есть маньяк, с помощью вот так вот его и можно вычислить. Он там тебе в течение всех пройденных локаций, он тебе там метки оставляет. Как в фильме 7. Так недавно про этот фильм смотрел интересные факты сегодня ночью. Там забавно. Куча всяких нюансов. Ну так вот, этот маньяк в этой игре оставляет определенные послания. Чтоб ты его потом типа заловил. Но есть несколько исходов событий. Ты его убьешь, он тебя. Его можно сдать мусорам. Его можно не сдавать мусорам. Просто все типа оставить. Просто его вырубить, как бы уйти. И он, скорее всего, дальше продолжит маньячить. Тут, в принципе, каждая ситуация можно ее повернуть так, как тебе это интересно. Причем это даже сюжетом-то не назовешь. Ну, как бы это не сюжетные миссии. Но это вот хорошо продуманная тема. Это очень круто. Я вот думаю, что все-таки с кармой-то мне делать. Ну, она чуть больше положительной, но... Хер знает, может в конце игры качнусь. До конца. Наверное, невозможно все-таки быть тут. О боже, я попал в капкан. Стоять, карму чистим. Лучше с 2 пистолетами. Мужик, держись. Это может быть подъебка так-то. Пожалуйста, скорее. Тихо. Да чё ты... Блять.
Я к нему просто, мать его, подошел. Как раз минуту назад было автосохранение. Я наставил на него ствол, и тут же игра посчитала то, что я хочу его завалить. Я его типа напугал, и это уже отрицательно сказалось на карме моей. Такие пидоры. Я хотел просто пушки убрать. Я же не виноват, то, что он тупит. Но надо быть, короче, умнее в следующий раз. Просто надо от этого чувака отворачиваться, и все. Ну, типа, чтобы он там не видел, ты так хуяк за спиной там пистолетик убрал. Чувак, давай я тебе помогу. Лошадь? Пс-пс-пс. Угу. Надеюсь, этот чувак мне попадется опять. По идее, должен. По идее. Но не факт. Обычно такие события случаются, но в разных местах. Мы же где-то здесь скакали. Вот прям за этим холмом чувак находился. Так. А то что-то как-то не солидненько, я без шапочки. Во. Теперь я настоящий ковбой. Ой, мне не туда даже. Вот на ту гору, по-моему, мы поднимались. Угу. Приблизительно. Так, слушаем мужика. Все, хана его нет. Но я хотя бы, в принципе, карму минусом не получил. Спасибо, блядь, на этом. Ну ладно, посмотрим, может быть он где-то потом появится. Спустя какое-то определенное время баба, которую надо было подвести, она тоже же появилась. Только у нее просьба была другая. Так, все, не конфликтуем. А то у меня кроме как прыгнуть ему на лошади, дать ему в лицо, ничего не появляется. Это опасно. Не, можно, конечно, вообще просто, как всегда Макс Лонг советует, всех в расход, нахуй, всех перехерачить, и как бы все. И дело с концом. Но хотелось бы положительную концовочку узреть. Че, я зря старался. Так, где-то у нас тут Мика тусуется. Вот Мика отъявленный бандит, настоящий мудак. Ему вообще похер кого валить. Мужчин, женщин. Кстати, где он? Но не на самом же холме, правильно? Давай посмотрим, тут повыше. По идее, у него где-то должен быть типа лагеря. Давай зайдем в ущелье вот это. Может, он наверху просто реально тусит? Прям носа дает. Авторы крюка какого-то не хватает, вот я так думаю. Подожди. Мика, ты или это? Да, это он. А я думаю, уже хотел вот туда ползти. Вдруг он на самой вершине. Дзен познает. Так, давай. They are
Arthur. Эй, Артур, To see you. рад тебя видеть. С чего бы это? Тебя снова надо спасать, а? No. Нет, я знаю, как отблагодарить тебя. Oh, playing like the План как-то ограбление парома в Блэквотере? you going off Или как, когда ты пошел на разведку и угодил в тюрягу? Dutch said you was a Дач говорил, что ты большая тень, отбрасываемая маленьким деревцем. Даже не знаю, что это означает. Я думал, что ты решительный малый, one of those а не один из тех джентльменов, которые боятся заморать свою дорожную одежду. А я просто заметил, когда доходит до дела, ты струшиваешь и срываешь. seems that way. На мой взгляд, значит, ты не попадаешь со мной, чтобы ограбить банковский дилижанс, который ездит примерно в это время в Стробери. Я слышал, как один парень трепался об этом, пока сидел. Me? Поедем вместе на ограбление? what I said. Да, это я и сказал, не так ли? После вас. Come on. Блин. I know an overlook Ладно. we can watch for За them. мной, я знаю местечко, откуда их будет отлично видно. Let's go, girl. Я негодую, то, что у меня нету для пистолета патронов. Ну и что тут ты сидишь, словно какой-то чокнутый отшельник? Can't exactly stay. Ну, в город я сунуться явно не могу. Кроме того, я уже говорил. I ain't going back to Dutch. Я не пойду к даче без чего-то, чем смогу его задобрить. Так что с этим дилижансом? В смысле? Through about Я же говорил вам, проезжает тут каждый день примерно в это время. Все. I mean, Я не о том, сколько с ним людей, оружия, всадников. nothing serious. Ничего серьезного, мы справимся. А пока есть время, я думаю, норм хотя бы масочку на морду накинуть. Ребят, масочки одеваем. Я слышал, что банки набирают всех наемников, и чем подлее, тем лучше. Ты слишком сильно беспокоишься. Но извини меня, если я сомневаюсь в том, что ты в полупьяном виде услышал when you was half от одного из О'Дрисколла в тюремной камере. Yapping about it. Я просто не затыкался о том, как они постоянно грабили этот дилижанс. По мне, это хорошая наводка. damn old Tristan. Эти чертовы О'Дрисколлы теперь повсюду. Bastards got a hold of it. Мерзавцы держат под собой почти всю большую долину. Я слышал, что они заняли здоровенное ранчо, по-моему. Ну ладно, а тебя-то, Елена, никакая нелегкая сюда принесла. Ну ты сам знаешь, как оно бывает. Парочка незаконченных дел. Там выпил, тут выпил. Какие незаконченные дела? Мало ли, какие у меня дела. Тебе это не кажется? Не касается. Я свою долю выплачу. Меня касается. Ты ставишь нас под удар, а мы об этом узнаем, когда уже поздно. Like that move you pulled Как в Стробери. making me kill Harry. Где мне пришлось перебить полгорода из-за твоих драгоценных выходок, по-моему, он так это сказал. Блин, я не знаю, тут иногда просто быстро летят субтитры, но если их не читать, то ты, ты сюжета не поймешь. Сраный Rockstar, а? Почему они не озвучивают свои игры? Что за хрень, блядь? Драгоценные они есть, тебе же это надо иногда расслабляться, Морган. Расслабляться? На моей памяти ты уже несколько раз расслаблялся так, что терял все границы. А ведь ты с нами всего несколько месяцев. Мы так грабим этот дилижанс или будем перерекаться? Что сделано, то сделано. Видимо, грабим. Тогда за дело. Наконец-то они заткнулись. Причем вот реально, начинается миссия, они сначала пиздят. Они реально пиздят ба-ба-ба-ба-ба каждые там минуты. Ну, не знаю, минуты 3-4 они вот без остановки трещат. Потом херак, молчок. Просто молча доезжают до определенной цели, там опять бла-бла-бла-бла-бла. Потом сделали что-то, опять бла-бла-бла-бла-бла. Ну, они могли бы как-то равномерно это делать, я не знаю. Или поменьше диалогов, там, побольше катсцен. Ну, камон. Это устаешь реально. Вот именно проговаривать все, что они трещат. Ух, раз, два, три, русский язык. Я думаю, перед стримом RDR 2 надо делать какую-то разминку для языка в виде скороговорок, типа лавировали, там что-нибудь в этом роде. Так, маска у меня на морде? На морде. Норм. Так вот, это место. Ждем здесь, на уступе. Ну, давай подождем. They should be here. Они появятся совсем скоро.
Hold tight. Потерпи. Why will they be coming С какой стороны они едут? Должны показаться вон оттуда. Надо все сделать быстро, пока не добрались до города. Don't lose your head. Только на этот раз не теряй головы. Tough guy. Конечно, здоровяк. They should be here. Они должны быть здесь с минуты на минуту. Кстати, я маску одел. Она теперь снята. Look, there they are. Гляди, ну вот они. Right on time. Get covered up. Точно в срок. Закрой лицо. Вперед. А я закрыл его? Блять, дайте ебло-то закрыть. Так, маска надета. Это, блять, это хорошо. Оружие. Только так. Нападите на охранников и остановите дилижанс. This is a robbery. Stop that coach right now. Но они нахер опять неубиваемые. Шарашившим с карабина в спину, а их ничего не берет. Надо, я думаю, водилу грохнуть. Блять, во все стороны мотыляет. Водила подох. Надо второго. Блядь. We need to take out the driver. You think I don't see this? Ну, мочи его. Блядь, шапку сбил, как обычно. Так. Ты хуйня, Миша, давай заново. Дилижанс сбился, упал с обрыва. Ништяк. По стволов я не успею. У меня просто мало патронов. This is a robbery. Stop that coach right now. Ну куда ж ты подскакала-то, курва? Сука, и дорогу надо вести. Кобылку-то свою. Сейчас меня заебенят, отлично. Серьезно? Ну нахуй, карма-то минус. Я ж типа ебаный грабитель, разве нет? Одного снял, ну хорошо. Лучше переиграть, чем карма минусом, честно, потому что... Я не знаю, походу я лошадь завалил. Лошади типа нельзя убивать. Но когда тебя вот так вот во все стороны мотыляет, твоя же лошадь. Хотя подожди, стой. У меня есть дробовик. Двухствольный. Мы же близко к этим чудикам находимся. Ну-ка попробуем сейчас их с дробаша вынести нахуй. Is this the best you got, boys? Норм. А, блядь, все равно карма минус. I told you this would be fun. This is fun for you. What are we paying for? Причем двоих одним ударом вышиб. Get up. Быстро залезай, я возьму поводья. No need. Садитесь в дилижанс. Covered now. It's just you and me, sweetheart. Кто I'll give ведет-то? it to them. They put up half a fight. Че дурачок отстал? А все, он, короче, его, короче, не посчитали. Все, пускай скачет.
Просрал повозку, пускай и теперь катится на все 4. Его уволят стопудово с работы. Вот, Артур, тебе от меня. Тебе она больше не подходит, чем мне. Карабин Лукастер, да? Какой-то карабинчик он мне дал. Надо за патронами ехать, что-то труба. А что я говорил, дельце-то расплюнуть? Ну, в целом, да. А может, откроем прямо сейчас, поглядим, что там досталось? Там может оказаться столько, что не унесли. И кто знает, вдруг у нас на хвосте вторая компания всадников. Ну ладно. Ну и потом. Если мы вернемся с большим кушем и новым дилижансом, Дач уже не сможет сказать, что мы не выполняем свою работу. Ты ведешь себя иначе, только я тебе все равно не очень верю. Слушай, я знаю, что у нас с тобой сначала не заладилось, но мне с тобой ссориться не с руки. Вон там еще толпа несется. Черт, теперь уже нас грабят. Отлично. Повозка как шлюха из рук в руки просто. Так, ну тут карабин уже нужен. Какого дьявола? Давай за камень, ёп. Давай, Артур, уходи оттуда. Тупые мерзавцы. Давай, карабинчик. Прямо в жопу. Почему они, блядь, встают с этого карабина? Норм. Дай шапочку. Шапочку потерял, сука. Это, блядь, моя любимая шапочка. Пидоры. Драный, ну он же там торчит. Ебать тут народу. Ну, убейте город. Откуда на западе столько жильцов? Ни хера не вижу, там еще одна повозка едет. Прям в лобешник. Хедшот, мать твою. Пизду, главное лошадь не убить. Двоих одним выстрелом, ну серьезно? А что, так можно было? Это я тоже жопу прострелил. Ладно, пускай убегает, он больше не агрессивный. Он и второй там ползет. Грабим хотя бы, надо чем-то патроны купить свои. Трупы уплывают, собирай быстрее дерьмо. Так, этот поплыл, он уже все, я его обнес. По течению у нас тут кто еще? Вот этот. Кстати, Артур у нас плохо плавает. От слова практически как говно. Чтобы какую-нибудь речушку переплыть, ему надо тоненько выпить бутылку. Иначе у него просто... Да? Иначе у него просто кончается запас выносливости просто на глазах. Так, давай сюда. О, как раз тут чувачков прибило вдвоем. Так, карабин. Еще один чувак. О. А лошадь все-таки убили. Да, но я не знаю.
Как еще карму, блин, поднимать? Постоянно. Что не задание, вечно карма минусом. Аккуратненько. Стопудово. Сейчас как продадим всякого лута. Как заработаем? $50. И патронов надо взять. Так, ну вроде все. Да. Почистил. Давай заберем, что сможем, и свалим отсюда. Думаю, этот замок можно сбить пулей. Что доставляет тебе это право, чтобы извиниться за всю эту заварушку. Стоять, какая пуля? Выстрелите в замок. Да там нету ни хера. Гадалки не ходи. Чё вы? Пусто. Посмотрим, стоило ли она от того. Все, что я вижу от тебя, себя, речку, полную трупов, одрисколов и ящик. Пустой ящик. По-моему, все лучше некуда, Морган. Ты посмотри. И какова моя доля? Очень хорошая. Только позаботься, чтобы банда получила свою часть. Да-да, как я и сказал. Большая тень от крошечного дерева, как я и сказал. Это все ничего не значит, а теперь уходим отсюда. Поезжай к даче. Только убедись, что за тобой никто не едет. Знаю, босс, знаю. Было весело. Ой, шапочка моя. Шапочка нашлась. Доля $300. Но это лучше, чем мы целый поезд обнесли, блядь, за $200. Так-то. Вот карма меня больше беспокоит, кстати сказать. Давай. Надо, во-первых, откупиться от Валентайна. Потому что там $60 за мою башку. Дальше. Строубери. Что у нас есть Строубери? Ну, тут есть почти все, что надо. Оружейного нету. Подожди. Где у нас оружейник? В принципе, это все частично можно и дома восполнить в этом лагере, как бы. Скупщику бы тоже не мешал. Отпаду. Так, если я тут нахожусь, то мне фактически до Строубери быстренько ломануться. Посмотреть, может быть, в магазах там можно будет скупить патроны и заплатить выкуп за себя. Если все норм, в принципе, да, можно пожрать, купить и выкуп заплатить. И потом в Валентайне мне ничего не предъявит. И там уже ломануться к оружейнику. У него взять патронов сколько надо. Так и сделаем. Тут до Строубери вообще как бы фигня. Вот мы на почту и отправимся. 10 минут езды. Ну какой 10? Меньше. Короче, за Джона Марстона миссии как бы ни о чем. Ты убиваешь очень много людей, а бабок тебе дают по минимуму. Он нищий, походу, поэтому у него глупые идеи, как бы. Ой. Я помню из-за задания. Что-то с лесорубами связано. Бригадир. Поговорить.
Привет. Чем могу помочь? Я просто смотрю. Мы из деревообрабатывающей компании Эпсилд. Я старший мастер. Мы только начинаем, но скоро у нас появятся отличные лесоматериалы из большой что-то там. Вы сможете которые купить. Буду иметь это в виду. Мы отстаем от графика. Ну что я могу поделать? Вы гляньте на этих болванов. Ни у кого из них нет мозгов. Послушайте, может у вас есть какие-нибудь припасы, еда, лекарства? Наши запасы на исходе. А я никого не могу послать в город, тем более после всего этого. Буду щедро рад заплатить вам. Продать товары. Да. У меня как бы этого дела хватает, этих делов. Мы сейчас все равно в магаз. Так, что это у нас? Помада для волос. Продавать. Нахрен она насралась. Вот это пригодится. Тоненький мы не продаем. Это что? mr.tost. Пойдет. Он нищий. Он не думает как миллионер, ему нужны курсы «Думай как миллионер». Ну да. Возможно. Может быть, просто курсы «Думай». Ну, что, еда? Подожди. Другого им ничего не продать. Только жратва его интересует. Хотя он что-то заикался про лекарства. Ну давай еще так вот. 1, 2, 3. Остальное я сам сразу. Все. Допустим. Весьма признателен. Это поможет нам продержаться. И все. Ну не просто же так. Я надеюсь, что это не просто так. Давай. Пс-пс. Да, вот у Джона Марсона, у него всегда такие задания, типа впиди дилижанс, потом прокатись через полкарты, оттащи его, сбегай тудым-сюдым, вот тебе $200. Ты чё, дядя Петя, ты дурак? Тут и так-то, в принципе, игра вообще далеко не богата на бабки. Тут лямами ты не ворочаешь. Как бы ты не старался, ты максимум можешь, если только найдешь сокровище, как бы, ты заработаешь за 2 слитка 1000. Косарь $. И все. Это за одно сокровище. Таких сокровищ 4. Плюс еще халявные есть слитки в размере $3000. Они просто типа там даже делать ничего не надо, приходишь ну, в определенное место, короче говоря, открываешь сундучок, бабки, все, халява. Вот таких мест, короче, 3 штуки. Я оттуда эти, ну, первоначальный капитал, так сказать, взял. Боже, я попал в капкан. Стой. Да, блядь, ебаное дерево. Где мужик? Ага. Он аж там. Наверное, зря с лошади прыгнул. Ну ладно. Сейчас мы его спасем. Надо карму лечить. Где он? Ага. Стоять, подходим. Пожалуйста, скорее снимите его с моей ноги. Я не буду с ним здороваться, сразу же молча помогаю. Это там было поздороваться, прицелиться. Хорош. Боже, у тебя получилось, хвала Иисусу. Больше не попадайте. Я уже думал, за пекалем полез. Надо чем-то остановить кровь, спасибо. Вискаря ему сейчас. Я еще чувствовал дыхание смерти, а ты меня спас. На награду можешь взять что-нибудь из моей сумки. Но у него там ерунда, как бы. А мне надо передохнуть немного. Мы ему сейчас вискаря дадим. Пусть бухнет. Мы ему потом, когда в городе встретим, он может что-то еще дать нам по скидке, если я не ошибаюсь, у торгашей. Так, экспресс-патроны, пистолет.
Экспресс-патроны, винтовка. Нет. Мне все равно их покупать, а взять я у него могу их немного. Поэтому это бесполезняк. 10 патронов как бы менять. Это может что-то изменить, определенное отношение к себе. Поэтому не будем рисковать. Патроны мы и так купим. Бабки есть. Как бы. Не будем пользоваться раненым чуваком. Ёлка. Странный он, конечно, да? Так, что нужно бахнуть? Вот у нас как бы все повышает все статы. Жилистое мясо. Хуярим. Да. Все готово. Не зря тогда я посидел возле костра и маленько пожарил дичи. Эта штука хорошая. Ну, как бы, понятно, да, ежу то, что кусок мяса всегда заменит кусок перчика или консервированного. Или там соленых потрохов. Что-то тут движение какое-то активное. Поскакали, короче. Так, вот как раз у нас строубери. Сейчас сначала мы... Погоди. Слезаем с лошади, пока я тут не набедокурил копытами, чего лишнего. Газета. Не, спасибо, чувак. Газета нам не надо. Здрасте. Welcome. Выплати штраф. Это за наши прошлые похождения. Отдуваться приходится, мать его. $60. Так и живем. 300 баксов плюс. 320 отдашь. Ну да, что-то я тут начал уже лутаться у чувака, у этого клерка. Так делать нельзя. Магазик. Кстати, по этому городу потом будет Джон Марстон ходить в эпилоге. Я помню этот магаз. Он даже, по-моему, тут грузчиком работать будет. Продавец. Посмотреть каталог, да. Надеюсь, у продавца и патроны есть. Вот за лошадью. Провиант. Ну, давай начнем с провианта. Сейчас мы затаримся хавчиком. Ну, не очень-то, кстати, у меня тут все прям израсходовано было. Консервированная клубника. Да давай, Господи Иисусе. Всего по чуть-чуть тоже норм. Мясо оленя. Ну, давай, наверное, маленько. Вот так вот. Вот так будет. Алены, что, не взять уже? Да, продам. Давай до конца, короче. Первосортная говядина. Свинятина. Купать мне больше нечего. Как бы одежду я купил, лагерь качнул, так что... Все есть. Конфетов возьмем. Крекеров всяких и печенье. Вдруг надо будет обездоленным раздавать. Все. Да? Тоник для волос. Нахер он срался. Помада для волос. Спасибо. Продали недавно. Боеприпас. Та-дам. Вот хреново то, что открыв револьвер, ты не можешь его сравнить со своим. И такая винтовка, которая мне бесплатно досталась, 170 баксов. Я купил винтовку с прицелом за остащим-то, оказывается, ее дают в бесплатно в задание класс. Угу, вот-вот. Поэтому я не торопился, я просто купил себе прицел на карабин, как бы, и тем самым сэкономил бабло. По заданиям дают тут все, что надо. И динамит, и так далее. Лучше не торопиться. Это даже и так можно просто в лутающих всяких клоунов найти. Что-то отдельно покупать нахер надо. Тут же игра рассчитывает то, что ты будешь
вообще как бы, ну типа, You're really wasting my time here. минимум покупать, ну точнее минимум иметь денег с собой на кармане. Сразу патроны, револьвер, пистолет. Блин, у меня нету пистолета, ну ладно. Карабин, скоростные патроны. Сейчас под завязку патронами затариться, чтобы потом такого абьюза не было. Похер. И пистолет. А вдруг у меня появится пистолет когда-нибудь. Винтовка. Да. Пулевые дробаш. Пойдет. Look, I can't keep my eye on you all day. Уж лучше один раз нормально затариться, чтобы потом не бегать за всем этим. Реализатор запаха нет, в принципе. Это все уже пройденный этап, скажем так. Это всему нас уже научили, больше учить этому не буду. Ну, типа охота за дичью и так далее. В принципе, все. Все, что надо, я купил. Единственное, что, давай, наверное, штанцы глянем, а то у меня какие-то, по-моему, ублюдочные. Хотя тут они тут все не фонтан. Посмотреть. Посмотреть все штаны. Да, ничего не поменялось особо. То коленки драные, то, блядь, лампасты, как у Чапаева, блядь. Пиздос. Ладно, вот эти пускай. Кстати, цвет есть? Да, только такой. Look, I can't keep my eye on you all day. Я бы, конечно, цвет жилетки, кстати, поменял. Угу. Так, страницы. Башмаки. Боты. Перчатки. Так, я вниз спускаюсь. Назад. Жилеты. Какой у меня жилет? И надо на нем цвет черный You're really поменять. wasting my time here. Посмотри. Все жилеты. Такого, как у меня, нет. Он типа походу из кожи просто. Или что-то такого. Ну ладно. Пес бы с ним. Будем без жилета. Ну, в смысле, в красном жилетке бегать. Я думаю, никто от этого не подох. Все? На все про все 200 баксов. Можно, конечно, просто взять пистолет, наставить на продавца и забрать то, что тебе надо. Но мы же честные самаритянин. Мы на ны. Ну, еще 60 баксов, короче, у меня ушло за штраф, который я не хотел делать. Ну, как бы. Штраф, который на меня наложили просто так. Ок. Тут все. С Микой, короче, у нас заданий больше нету. Остальное дело задача. Но дальше, скорее всего, скажет нам сматывать удочки и дергать куда-то или в болото, или в Сен-Дени. Потому что это будет последняя типа миссия. Давай-ка мы к этому мужичку, Альберту Мейсону, фотографу, попробуем слиняться. Как раз тут не очень далеко, и глядишь, может быть, я успею. Вы можете грабить на любой магазин, наведя оружие на продавца. Спасибо, Кэп. Вы не можете взять все части этого животного, так как некуда сложить. Это я о чем, я не знаю. Я так понимаю, то, что этот фотограф, он находится, ну, загорается задание, когда день. Ночью у него типа делать нехер. Кстати, что у нас по часам? Нормально, час дня. Ну, а нет, придется тогда лагерь разбивать и тусоваться, спать там. Ну, я даже слишком дорого заплатил за эту карту. Ну-ка, стой. Нам вот такие ребята тоже нужны. Где-то здесь, я это знаю. Господи, я не заметил, как вы подошли. Поздороваться. Прости, просто стало интересно, что у тебя там. А, это? Ерунда, просто дурацкая карта. Ну-ка дай мне ее, мужик. Ее даже нарисовать не смогли как следует. Я не буду его грабить, ну нахрена? Что за суета?
Best be moving. Ладно, мне пора, дела ждут. Понятно. Не хотят они торговаться, может быть, как вариант. Где-то потом его встретить и в баре каком-нибудь попробовать так сторговаться. Но вряд ли тут. Ладно, не хотят карту давать, это уже, кстати, второй чувак. Не хотят карту давать, им не надо. Пошли они нахер, короче. Просто берешь, гуглишь это дело, где у них находятся эти карты. Места, где у них нычки, и потом берешь себе золото и все. Так, мне надо вниз. Сука, я неверно поехал. Давай на лошадке. А, как неудобно на ней разворачиваться. Узеляж у нее не тот. Хотя прикинь, по таким склонам на машине бы кататься. Это же жопа вообще. Кстати, Death Stranding, блядь, был об этом. Об просто вот этом двинутом перемещении по вот таким вот ухабам на сраной тачке, на мотоцикле и так далее. Вообще абсурд, я считаю. Короче, мужикам с картой больше не подходим. Обойдутся. Где фотограф? Я успел. Ага, вон он. Если он дует оттуда, значит западный. Так что... Или восточный. Все в порядке. Если он не усилит, вон. Здравствуйте. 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 О, здравствуйте. Как пожелаете, сэр. Морган. Мистер Морган. Простите, у меня нервы. Не такой уж я смелый авантюрист, каким себя считал. Это же рай на земле. А я чувствую себя словно в чистилище. Мне знакомо это. Мне очень Джек. Так кого вы пытаетесь фотографировать? Опять жадных койотов? Нет. Волков. Волков? Вам что, правда жить надоело? Ох, надеюсь, нет. Я повесил мясо вон там. Думаю, они меня не заметят. Ветер же в мою сторону. Ну да. Если за вашей приманкой придет самый глупый в мире волк. Ну, я пока побуду с вами. Если что, буду вас защищать. Вы настоящий джентльмен. Вы меня плохо знаете. Для меня вы джентльмен. Так, стоять. Лошадь. Лошадь, быстро, лошадь сюда. Лошадь. Блять. Чего не так? Контрольная точка. Вы спугнули волков. Да, точно, надо было не свистеть. Короче, надо с лошади мне забрать. Мне с лошади надо забрать дробаш. Потому что волки, они любят атаковать, когда ты близко находишься. Предметы. Карабин, винтовка, дробовик. Вот, теперь норм. Они нападут по-любому. Однажды я спас друга, которого чего они готовы там были сожрать. Они не питают большой любви к людям. Я их не виню. Я тоже. Эй, вон они подходят. Кажется, к нам пожаловали гости. Пригнитесь, ладно? Не привлекайте внимания. Да-да, вот они, за деревьями. Нет, ничего не делайте. Я делаю несколько снимков. Ближе, ближе. Хорошие мальчики, голодные мальчики. Еще ближе. Отойдите, отойдите, в кадре не должно быть людей. Все решат, что это подстроено. Ну, как бы так и есть. Смотрите, прекрасные существа. Сейчас они тебя сожрут. Особенно, когда они пытаются выцарапать вам глаза. Ну же, замрите, Microsoft. Кого он там фоткает? Там второй волк уже начинает бросаться на него. Изучить. Ну, давай изучим. Серый волк.
Ебать. Ну, кажется, современные технологии не нравятся. On the other hand, С другой стороны, возможно, им нравитесь вы. you got what you Шапочку сбили. away from me. Ain't so fast. Блядские звери. It was my business too. Да, блядь. Быстрее заряжай-то. Не, ну дробашам норм, короче. Садить их. Потому что, ну, они всегда прыгают в сторону и потом бросаются на тебя. You don't know me very well. Well, to me, you're a gentleman. Usually, I'm worse than the wolves. Волки всегда быстро, близко держатся к тебе. Sure. С винтовки их вообще не вариант. Дробовик двуствольный. Какой-то еще, по-моему, был у меня дробаш. Ладно, такой подойдет. Not through lack of trying on their part. A while back, I helped a friend from getting. Причем он начал выделываться, то что типа я в кадр попадаю. Ну давай подальше встанем от него. Чтобы точно уже не попадать. Me neither. Hey, shh. Here's one. Вместо двух волков почему-то сразу стало несколько. Ну ок, допустим. In the trees. Now, don't do anything. Нет, ничего не делайте, я сделаю несколько снимков. Хорошо. Come on. Come Блин on. же. Good boys. Hungry boys. Come on. Stay back. Stay back. Can't have a man in the frame. They think it's staged. В смысле не должно быть Ильей? Пошел ты в жопу, я и так за тобой. Magnificent creatures. Угу. А этот по-любому должен по скрипту, короче, за него зайти. Stay still, my beauties. Так, кто первый бросится? They don't seem to be. Как-то вот толпой бы их бахнуть. On the other hand, Было бы прикольно. like they may be friends of you. Блять. Ни в одного она. Ain't so fast. Хорош. Fool of an idea, I tell you. Бегом заряжай эту херню свою. You got what you came for. Сука. Твою же мать. Давай контроль. Now, you don't know me very well. Well, to me, you're a gentleman. Я думаю, с пистолетов будет их еще дольше валить. Wolves. Дробаш все-таки иногда, ну, как бы просто ваншот. Sure. Единственное его минус, то, что он очень долго его заряжает. A while back, I helped a friend from getting devoured. Usually they are not great fans. Давай сейчас волков завалим, наверное, перекурчик, да, бахнем? На 3 минутки. Here's one. Looks like we got company. Yes, yes, there they are. In the trees. Now, don't do anything. I'm going to take a few photographs. Come on. Come on. Можно как-то пропустить? Good boys. Hungry boys. Come on. Можно и встать, я думаю. Ничего он не скажет. Stay back. Can't have a man in the frame. They think it's staged. Не принципиально. Sort of is. Magnificent creatures. Вот один сразу за жопу заходит. Your eyeball. Хитрые, блядь, а? Come on. Stay still. А мужик бежит к дереву. Я попытаюсь не дать себя окружить для начала. Сначала мы эту, блядь, короче, кончим. They ain't provoked. They're just wolves. Почему 2 выстрела сразу он делает? I hope you. Норм.
Мужика бы не заебенить. It was minding their own Все, business. волк, когда один остается, он съебывает. Кроме того, они занимались своими делами, что-то бла-бла-бла. My God, Боже мой, my whole futile вся моя бестолковая жизнь промелькнула у меня перед глазами. Yeah, they can. Да, иногда они бывают очень агрессивны. What a way to... Вот уж, действительно собачья смерть. Still worse things happen. Но, как at говорится, sea. случается море вещей, I что-то. imagine, Ну, наверное. perhaps, wolves Может, are на море better than волкам the больше везет? Они хорошо плавают? Ну, кто знает. You have saved my Вы poor опять спасли foolish меня, once дурака, от again. верной смерти. Don't mention it. Да что уж там. Я даже не представляю, как мне вас отблагодарить. But no, I am Но знаете, я навеки в долгу перед I вами. do, Mr. Mason. Знаю, мистер Мейсон, знаем. Берегите себя. И вы тоже, сэр. А этот дурак еще в этот, как он, не залез. Освежевать. Да, давай. You're a collector of pelts. Шкуры? Нет. Cases of self-defense. Я думаю, надо будет выбросить эту шкуру, она пососная. Я думал мясо с волка забрать, вдруг он его жрет. Хотя у меня мясо куплено полностью. Что я делаю? Плохая шкура волка. Да бросить нахер она не сралась. Но за это, кстати, прокачка тоже идет. Давай мы второго освежеваем. The only trophy I need is a photograph. Он тогда детай качает таким макаром меткость. Есть резон какой-то в этом, да? Все, а шкуру бросаем. Мясо дичи взял, сердце волка тоже есть. С этой, как его... С этой шкурой максимум я заработаю $1-1.5, не больше. Так что она не нужна тупо. Вот если бы я этих волков мочил одним выстрелом, тогда да. И желательно с лука. Другой расклад они не приветствуют. Мы потом с этим фотографом еще встретимся чуть позже, когда будем на болоте тусить. Это самая такая не очень локация. Ну ладно. Вот, когда мы будем на болоте тусить, он там решит этого... Он решит пойти на крокодила, блядь. По-моему, если я не ошибаюсь, даже на легендарного. Там чем-то сцена будет фильм «Челюсти» напоминать. Когда он будет за нами охотиться под водой практически. Там какой-то легендарный крокодил-убийца, там вся херня, короче. Давай, наверное, прервемся, да, на 3 минутки. Потом доедем уже, там начнутся опять катсцены и все такое. Давай, наверное, так и сделаем. Я подойду. 3 минутки. mr.f. А дяденька того суть.
погнали. Настройки. Как обычно. Ну, вот так вот почему-то она работает в OBS, к сожалению, да? Все, метка есть. Есть лошадка между ног, и погнали. Валентайн, я хорошо, что откупился уже от себя. Меня искать хотя бы рядышком не будут. Менты всякие и так далее. А то это чревато. Что за выстрелы? Кто такой? Блин, с лошади стек просто. Нахер, я дробаш возьму. Слушайте, вы не хотели что-то? Вы не хотели бы немного посоревноваться? Понятно, это стрелок. Я прибыл из Мексики. Поздравляю, мужик. Мне интересно. Делаешь ставку, мочишь сначала бутылки, потом по птицам и так далее. В поездах можно взять богатую добычу. Вы можете сесть в поезд, когда он стоит, или прыгнуть на него с лошади, а затем ограбить. Да, спасибо, чтоб карму покоцать, но денег получить, блин, $20. Нет, спасибо. Не интересует. Тут типа надо бабки честным трудом зарабатывать. На кроликах, курах. Ну, по идее сейчас все. Сейчас уже должна быть концовка 2 главы. Я не помню, то ли 3 глава в болоте, а 4 в городе, то ли наоборот. Ну, в конце они точно всем табором в горы свалят. Только не зимой. Ладно, сколько времени проскакал, лошадь даже наполовину своей прыти не утратила. Ну, сейчас половина почти будет. Я уже почти доехал до лагеря. Ну, там Джон тусуется, а нет, это Билл. Здрасте. Лагерь качаешь, и туда можно припасы больше просто не таскать. Вообще от лагеря $790. Норм, ничего. Я думаю, может быть, мелочевки им судить немножко. Когда остановимся, когда доберемся до Парадижа. Привет, Артур. Здорово всем. Тут. А тут сейчас вообще типа сдавать бабки нельзя. Потому что они дёру дать собираются, вот поэтому бабки не принимают.
Ну, украшения, драгоценности. Хоть гвозди, мы пытаемся выжить. Ну, давай, короче, запускаем задание. So, we moving? Мы снова переезжаем. Ага. Скоро все закончится. Это уж точно. Constipated. У него опять запор. Micah told me of a Ника рассказал мне про место, где можно затаиться. Взгляни сюда. Blueberry Creek. Он сказал Дьюбери Крик. Ладно. You and Charles. Может, вы с Чарльзом сходите, посмотрите, что там, уберете всех, кого найдете, а потом уже нам скажете, ну и так далее. Ричард, Так, мы это все сделаем, не знаю. ТВ. Потанцуйте Настоящий немного. шедевр геймдизайнерства. Damn errand boy. Ну да, я с тобой согласен. Into my son. Настоящий шедевр. Ты боишься, потому что я тоже беспокоюсь, потому что мы просто с тобой одинаковые. Чарльз, пойдем со мной, есть работа. Тут, в принципе, это как в фильме сюжет. В вестерне настоящем. What is this, Arthur? Get back on the horse. Езжайте в Дьюбери Крик. Ага, мы сейчас даже не в болото, по-моему, ломанем. Мы сейчас ломанем просто дальше в лес куда-то. То есть это еще даже не болото. Вроде. So where are we going? Так куда мы направляемся? Надо подсказать новое место для лагеря. Мы переезжаем. Again? We have Опять? Выбора нет. И надо торопиться. Мы сильно рисковали еще до той заварушки в Валентайне. that mess we just made at Valentine. Судя по всему, вы там наломали дров. Мы убили много законников и людей Корнуолла. Killed a lot of Cornwall's men. They must know. Они наверняка уже знают, где нас искать. А музыка какая, да? Красота. So we're heading Значит, отправляемся на юг? Да, к Дьюбери Крик. Called Dewberry Creek. Dutch wants us to give Дач велел разведать местность и выяснить, сможем ли там затаиться на какое-то время. I've only known him a few Я знаю его только на несколько месяцев, но судя по тому, что он говорил, я никогда не ожидал, что Дач решится пойти на юг. Ага. Я и хорошо понимаю, что затаиться у нас ни на что не выйдет. Нас слишком много. А Дач совершенно точно не захочет просто отсиживаться где-нибудь в пещере. МР точно. Это идет вразрез с его Я шел на убеждениями. нормальную перестрелку, как в вестерне. Ну да, типа того. Перестрелки тут тоже важная составляющая. Я не знаю, кстати, за музяку мне предъявят авторку или нет. Если предъявят, придется вырезать. Но вообще, по идее, не должны. Ведь это значит признавать. Но мы так раз и такие и есть. Мне можешь не рассказывать. Так когда это закончится? Что именно закончится? Эти переезды, бегство. Дальше не считает, что это бегство. Называй как хочешь. Не знаю. Раньше можно было просто ехать подальше от неприятностей, и они со временем исчезали. Это большая страна, но глядя на этих Пинкертонов и высокооплачиваемых охотников за головами, я об этом больше не уверен. Эта награда за нас слишком велика. Да, им явно хорошо платят. Как минимум платят Корнуолл за то, что проблем мы не оберемся. А ничего то, что они, блядь, просто, не знаю, уже 2 полка народа выкосили нахрен просто. Сколько уже замесов было, где ты кладешь, ну, человек 20, наверное. Там, наверное, за одного Артура, блин, просто взять живьем, там, я не знаю, $2 миллиона. Не пизнуться бы. Это как-то мы не очень хорошо поехали. Мы сейчас, по-моему, где-то вот в этих лицах осядем. Вроде да. Так, вот тут нам... Кажется, мы приехали. Старый засохший ручей. Тут все просматривается. Это точно. И после дождя тут тоже будет не здорово. Ну давай осмотримся. Обыщите Дьюбери Крик и посмотрите, есть ли там кто живой. Тут, по-моему, какой-то старый лагерь, где тут всех замочили.
Бабу жрут уже. Падальщики. Эй, там кто-то лежит. Посмотрите труп. Видишь, там на земле кто-то есть. Это пацан, кстати, малой. Его подстрелили. Похоже, заварушка началась без нас. Ну да. А, он сам будет смотреть? А нахрен мне тогда написано было «Осмотрите труп». Тут лагерь прямо за этим оврагом. Конечно, будь наготове. Если что, сперва стреляй, потом разбирайся. Вот, я вот об этом всегда говорю. Не просто так, чтобы остаться в живых. Качай, болтай. Ты сам начал. Так, мы его не грабим. Чтоб все карму не покосит. А вот 2 ствола по 300 патронов, это норм. Видишь, вон палатки и повозка. Выглядят брошенными. Ну давай проверим и убедимся наверняка. Да тут всех перехреначили. Причем не очень давно, вот костер свежий. Где все, говорю. Возможно, услышали, что мы идем. Будь осторожен. Я и так осторожен. Ну ладно, брать-то мне тут нечего, в принципе. Бабки тут вряд ли кто-то оставил. Но вот в этой палатке что-то можно, по-моему, взять. Патроны? Нет, спасибо. Все и так есть. Мужик, дай выйти, а? Стал, блядь, как конь. Здесь кто-то был. Ну да. Они под повозкой прячутся. И этот кто-то все еще здесь. Сейчас здесь никого нету. Я в этом не уверен. Они под повозкой. Да? О, пацан и женщина. Надо ее, наверное, как-то отодвинуть. Искать ящики. Естественно, надо как псина покрутиться вот так вокруг. Потом только дела делать. Ну, пацан жирный какой. Ушел много. Маковки. Спокойно, спокойно. Вы можете выходить. Вы в порядке? Мы ничего вам не сделаем. Он спросил, вы в порядке? Sprechen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? German? По-немецки? Нет. Давайте, уходите отсюда. Идите, нам нужна эта земля. Уходите. Убирайтесь ко всем чертям. Они увели отца. Кто? Люди. Вчера ночью. Куда? Куда они его увели? Это не наше дело. Я даже не говорю на их языке. Перестань, ты ведь не настолько глуп. Да ладно тебе, Артур. Батю поехали искать, да? Девчонка указала в ту сторону. Давай попробуем отыскать след. Следуйте за Чарльзом. По-моему, он не очень-то своим именем похож на Чарльза. Он скорее похож на какой-нибудь там вождь бешеная нога, там что-нибудь в этом роде. Он же чумазый, как чугунок. Собирался... Мы в бегах. Нам в затылок дышат Пинкертоны. Нам нужно думать о перемещении лагеря и носиться за какими-то бандитами. Перестань, Артур, ты ведь не такой. Ну, может, ты знаешь меня не так хорошо, как тебе кажется. Стой, дай я проверю. Кажется, следы ведут сюда. Да, бля, мне вот повозка эта дебильная мешает пройти. Кстати, у него лошадь гораздо больше, чем у меня. Это грузовая. Что там вообще произошло на этой вашей рыбалке? Что сказали Пинкертоны? Сказали, что скоро явятся за нами. Предлагали мне свободу, если сдам сдачи. Они выбрали не того человека. Кажется, нам в эту сторону. Одну секунду.
Ну да, Артур-то не стукач. Да дай помыться. Все. Continues along the shore here. Дальше они идут вдоль берега. We should have moved right. По мне так надо было бы, надо тогда сразу было и съехать. Эти гады заявили, что любили Мака. Сказали прямо при Джеке. That kid. Пареньку не просто будет это все пережить. Yeah. Да, но за ним присматривает больше людей, Outformed and most of the rest. чем за многими из нас за свое время. Кстати, лошадь так чище и не стала. John said he was going back to Джон the сказал, он вернется на аукцион получить деньги за тех овец. Нужно быть идиотом, чтобы снова сунуться в этот город. He reckoned he'd be able Он to считает, что slip сможет проскользнуть незамеченным. Ну, раз это Джон придумал, значит идея стоящая. What is it with you and him? Что у них там за вражда? Но он от нас уходил на какое-то время. When Jack was real. Когда Джек был совсем маленький. Надолго, на год или больше. Пацана своего бросил и свалил. Секунду, нужно тщательно все осмотреть. Джон сына своего кинул, короче, и свалил куда-то в туман. Они продолжаются на этой тропе. About something. He did? В самом деле. Мы ведь были как семья. Guess it still ain't. Мне кажется, я так до конца его и не простил. Что-то они скачут по лесу, болтают во всю глотку. Ahead. Впереди лагерь. Careful. Будь осторожен. Поищите поселенца в лагере. Они слишком громко разговаривают для следопытов. Let's take a look. Вроде никого, давай посмотрим. Я сразу стволы приготовил, мало ли что. Кто-нибудь с обрезом выскочит. Или как обычно 20 человек. На палатке 2. Это факт. Where is this guy? И где этот малый? Без понятия, но знаешь что? This is a better camp spot than Лучше встать лагерем здесь, а не там. Тут гораздо легче обороняться. Maybe. Может быть. Яу. Да? Разговор на этом окончен? Ну да, в принципе, с того берега никто не придет. Будут атаковать только с этой части. Я здесь, говорит. А здесь? Ну, под повозкой явно теперь никого нету. Он связан. Looks like our fella, Charles. Похоже, это тот, кто нам нужен. Cut him free. Быстрее освободи его и валим отсюда. А, вот он где. Я его не заметил, он тут в темноте тусит. You got your knife there? Ну, давай. Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle! Осторожно, осторожно, это ловушка. Угу, спасибо, блин. I see three coming this way. Трое на подходе. Но я их плохо вижу. Why the hell you dragging me to this, Charles? Походу он умер. Яйца. Сраный фонарь, блядь. Ни хера не видно. Давай, покажи башку. Да, пизду, сейчас все сгорит. Но я его сам поджег. Еще кто-то бежит. Ну, я так понимаю, Пинкертоны какие-нибудь. На законников-то они не очень похожи. Один удрал. Нет, так можно лошадь завалить. Бля, я тут пожарище устроил. Ну вот, с этими мы разобрались. Ты его развяжи, а я пока гляну, что они тут что-то делали. Освободите. Подожди, мы его сначала грыбанем, потому что это явно не мирные жители. Помогите. Освободите его, надо вернуть его домой. Так я же его развязал, разве этого мало? Пусть подождет. Полделянки тут выгорело нахрен. He looks in some pain there. Ну давай, ты же видишь, что ему больно. Schneiden Sie das Seil durch. Пожалуйста, разрежьте веревки. Hier drüben. I thought you wanted to get this. Мне казалось, ты хотел с этим покончить. Так я же его разрезал, веревки. Вай.
Давай дорежем то, что не дорезалось. Так, мы тебя отсюда вытащим. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Спасибо вам, друг мой. Да, ладно. Подожди-ка секунду. Чарльз, иди разыщи дачу, скажи, пусть едут сюда. Это место должно подойти. Согласен. Верните поселенца в семье. А он со мной пойдет просто? Да, норм. Ну, типа, не надо его на плечо к себе ввалить и, типа, тащить его. Давай, садись, пассажир. Поехали к жене, к детям. Ладно, давай, я отвезу тебя к твоей семье. Сейчас опять начнется бла-бла-бла. Что будем делать? Наверное, мне следует поехать с вами. Ладно, пускай этот мужик валяется в назидании остальным. Типа нехуй тут делать. Я пометил территорию. Собаки ссутся, а я сжигаю полделянки и оставляю труп. Так, лучше тут не разгоняться, деревьев до хрена, можно прямой наводкой. А что ты им такого сделал, этим парням? Что ты сказал? Эти люди, зачем они тебя похитили? Geld, Money. Деньги. Meiner Familie gehört eine goldene. Моя семья владеет золотопромышленным предприятием. Как вообще можно было такое придумать, такие слова? Sie bringen mich zu meiner Familie? Ты везешь меня к моей семье? Спасибо. Как они тебя нашли? Извини, приятели, я и английским-то едва владею. Все, наговорились? Можно маленько притопить. Снова деревья. Лучше шибко не разгоняться, а то можно прямой наводкой, блин, угодить, и оба слетят, и будем заново все проходить. Поэтому аккуратненько, не торопясь. Надо, кстати, конника покормить. У него статы все падают. Джон, кстати, не так часто жрет, как лошадь. Der Вот Mensch, они. Gott sei Dank. О, слава богу! Schatz! Dорогая! Андреас! Я уже подумал, что ты Mein Name умер. ist so gewesen. Да, я почти Meine умер. Lieblinge, Мои meine милые. Herz allerliebst. Oh, wie wunderbar. Oh, Вундербар. Вы великий человек. ja, wirklich. Я. Нам повезло, что мы повстречали вас. А теперь уходите отсюда, здесь опасно. Ja, ja. Проваливай. Да, мы уходим. Ich hab was für Sie. У меня для вас кое-что есть. Одну минутку. Dankeschön. Данки еще. Спасибо. 300 баксов. Vielen Dank. Огромное спасибо от всего сердца. Такой маленький слиточек не стоит благодарности, говорит. Такой маленький слиточек, по-моему, стоит $300. То есть теперь чуть-чуть почаще игра подкидывает по боссу. Ну, типа 100 баксов, 200. Но тут ты был прав. О, это место, оно идеально нам подойдет. Привет, Арт. Дач? Miss Grimshaw! Мисс Гримша, мисс Пирсон. Put everyone to work! Найдите каждому работу. Приведите это место в порядок. I don't Я know совершенно where не the hell we понимаю, are, где мы. but we are going to Но make мы the постараемся best of it. устроиться тут с комфортом. Вот тут, по-моему, можно лодку купить для прокачки лагеря. И они, типа, будут еще и рыбу тебе таскать. Глава 3. Полуостров Клеменса. Да. Болото будет, типа, в следующей главе. 5 глава — это Сен-Дени, большой город. Несколько дней спустя. Надо, наверное, и бучку побрить. Да, маленький золотой слиток. 300 баксов. Давай мы попробуем качнуть
починуть в лагере лодку. Учетная книга, да. Купить. Да. Пополняем тупо запасы. Это типа не надо? Ладно. Это тоже не надо. Так. И вот, пожалуйста, лодка $450. Доллара. Вы приобрели лодку для лагеря. Можно теперь плавать по озеру и орать: я убью тебя, лодочник. Пока новый. Все. Я, наверное, ничего им жертвовать не буду. У меня у самого 200 баксов осталось. Как бы задания-то будут и все такое, но... Камон. Обойдутся. Надо скупщику как-нибудь заехать и все триховудие вот это беспонтовое, дешевое слить. Смотрим, что у нас по карте вообще. Так, это дач. Угу. Ну, в принципе, подбираемся к этому. Тут близко от города. В городе тоже будут задания. Побочек. Ни хрена никаких. Короче, только задание задачи осталось. Ладно, я же не против. Он там стоит. How you doing, old friend? Как ты себя чувствуешь, старина? Отлично. It's funny. Забавно, что мы в итоге оказались тут. My daddy died. Мой отец погиб в Пенсильвании, сражаешься со здешними. Я тебе не рассказывал. Many times. Много раз. I see I'm boring. Вижу, я тебя утомляю, Артур. Worrying me. Скорее беспокоишь. Мы потеряли людей. We have Перед нами стоят высокие цели, Артур. We're trying to Мы пытаемся изменить общество, сделать его добрее, искренней, лучше. way. Now, of course, В таком деле потери неизбежны. we're thieves. Мы воры, живущие в мире, которому мы больше не нужны. Мы мечтатели, живущие в унылом мире фактов. Я признаю твою правоту, но, честное слово, We got the day. у нас целый день, и здесь так хорошо. Old Jose said. Хозе рассказывал, что тут поблизости есть один ручей, и сдается мне, он полон рыбы. Снова рыбалка? Тум-тум-тум. Тарам-тарам-тарам. Кто-то слушает оперу Кармен. Молодцы. Баба там в палатке сидит, тащится. Hey, old girl. Эй, старушка, иди-ка сюда, покажи нам тот ручей, куда ты так любишь отливать. Что-то выглядишь ты не очень хорошо, старина. Я думал, такой терпкий, теплый климат подойдет тебе. Те дни, когда я выглядел хорошо, давно прошли, дач. Подожди. Надо лошадку сначала почистить, потом она чумазая опять, как это. Домовенок Кузя. Все. И дать ей что-то пожрать надо. Ибо We don't have статы у нее падают. Все, теперь норм. Камон, че? Целый охранник для одного лагеря. А может, здесь прямо порыбачим? cuz I need Я хочу прогуляться, развеяться вместе со старой гвардией. guard. Before any of them До того, как появились все эти люди, были только мы. Странная парочка и их непутевый сынок. It feels good here. Здесь хорошо, хорошее место ты нашел, Артур. Spot, Arthur. More Charles and Это Чарльз его нашел. Я как будто снова могу дышать, пусть даже воздух густой и влажный. might even do your way. Может, и твоей сопелке пойдет на пользу Хозе. Однажды я побывал в этих краях вместе с Бесси. Кажется, это что-то было в другой жизни. Was a lifetime Это было в другой жизни. ago. What a life we have lived. Но какая интересная была жизнь, как здорово мы сражались. Both of you. Особенно вы оба. so. Надеюсь, что так. Но сейчас, когда мы в отчаянном положении, нам нельзя отступаться от нашего замысла. Заработать денег, а потом удрать в такое место, где нас никто не найдет. But we
we don't have to и где нам нужно будет прятаться. Это куда, например? У меня есть некоторые идеи, но мне нужна поддержка, а не критика. Это касается вас обоих, хорошо. Все же нам нужны деньги. Так что не привлекайте внимания, особенно в ближайшем городке. После Валентайна я запрещаю вам привлекать внимание своим поведением. Кстати, это важно. Но начинайте копать, намечать цели, посмотрим, что тут есть. Что там, Дач попросил вас не использовать оружие и чинить беспорядки в Роусе. Дач, нам надо быть поаккуратней. А, кстати, тут я вспомнил, тут сейчас будут эти, феминистки. Короче, тут фемки будут, да, что-то там с городом связано. В общем, да, в городе нужно, нельзя точнее. В городе нельзя столы доставать, бесноваться и так далее. Типа, аккуратненько себя ведем, говорит. Представь, сколько тут непуганных, богатеньких идиотов. Это идеальное условие для тебя, Хози. Ты легко задуришь им голову. Ничего не доставило бы мне большего удовольствия. Никаких «но», не сегодня. Мы просто рыбачим и наслаждаемся природой. Похоже, впереди законники. Не суетитесь. Тихо, да куда ты прешь-то, двинутая лошадь? Ты что делаешь? Бля, чуть не долбанулся. Я хотел посмотреть, что там под мостом. Хорошо, что она в деревьях. Блядь. Хорошо, что она в деревьях застряла. Давай, контрольная точка. Вы, говорит, бросили банду. Да никого я не бросал, они сами уехали. Я не виноват, что я в деревьях запутался. Блядь, и все сначала. Я, короче, не буду этот трёп больше читать. Мы просто едем на дороге. Главное, не зачитали то, что лошадь у меня чистая уже. И не голодный. А нет, слушай, не зачитали. Ну ладно, хрен с ним. Слушай, а они ж потом еще в доме будут жить. В большом заброшенном. На болоте, в доме, в пещере. Вот здесь, считай, не лагерь разбили. Короче, вот реально как цыгане, блядь, туда-сюда будут переезжать. Бродяги. У меня, говорит, замысел есть. Но надо это. Надо только мне помочь. Без денег-то любой дурак может. Мне, говорит, деньги нужны. Интересно, надо как-нибудь в книжке посмотреть, сколько сам Дач, ёпты, внес. А то он предъявляет то, что, типа, давай бабло, там туда-сюда. А сам-то он что сделал, интересно, для банды? Впереди законники, не суетитесь. Они не по нашу душу, они каких-то двух мудаков везут. Здравствуйте, джентльмены. Смотрите, кого к нам ветром занесло. Лошадь насрала. Я угодил в довольно неловкую ситуацию. Вот это действительно. А ну, тихо. Что ж, посмотрим, что мы можем сделать. Так, смотрите. Как поживаете, ребята? Хорошо. Красивые у вас тут места, ничего не скажешь. То есть, то есть. Хоги Макинтош к вашим услугам. Ли Грей. Это мой помощник Арчибальд Макгрегор. Рад знакомству. Вы шотландец? Отчасти.
Это моя лучшая часть. Of course. Конечно. Tell me, sir, Скажите, сэр, what did the silly что такого натворил этот fancy глупый mountebank пижон? do? Nothing too terrible, Ничего I trust. особенного, страшного. И если его обвинили в мошенничестве с инвестициями в золотые... О нет, я уверен, он вовсе не... Он фокусник, я его знаю. Дурачок, конечно, но его не назовешь плохим человеком. Может быть, мы могли как-нибудь на вашем месте, я бы этого не делал. Короче, все разбежались. Мне не нужны новые неприятности. Позвольте, мы вам поможем. Артур, преследовать беглых преступников. Блять, нашел шныря нахуй за этими уродами бегать. Ну да, разумеется, давай, дорогая. Мы можем обсудить часть этого глупого. Так, вперед, догоните поезд. Вот тут как раз уже нужна хорошенько прокачанная лошадь. Поезд как бы не устает. Как вас зовут, сэр? Артур Келлахен. Быстрее, мистер Келлахен. Пожалуйста, я здесь рискую головой. Понимаю, я делаю все, что могу. Что этих ребят разыскивают? Похоже, мерзавца все-таки поднимут. А что, нельзя его пристрелить? Нет, я же так сказал. Да что ты много говорит, чего уже сказал. Проклятый трусы, прячьтесь за своими значками. -1, идиот. Теперь давайте за остальными живо. Когда поезд будет проходить станцию Роудс, он сбавит ход. Подъезжайте к поезду сбоку. Ну типа мент запрыгнет, все понятно. Видите вон ту платформу, направляйтесь к ней, подведите нас как можно ближе. А предыдущая не плак... Ну, я, говорит, почему я? Потому что вы скачете, прыгнуть на поезд. Ах ты чертов легавый, я не виновен. Эко-невидаль, бандита лупит. Все, одного скинули еще. Давай за третьим. Сколько? А, их 5, короче. Последуйте остальных бандитов. Я не знаю, их, наверное, убивать-то нельзя, да? Мы типа добрые самаритяне. Ну давай, мразь. Давайте за ними, а я остановлю поезд. На въебло. На еще въебло. Все, -1. Жалко, шапочку просрал. Бегите, не дайте им идти. Ты следующий. Ага, попался. Выходит, остались только мы с тобой, законник. Иди сюда. Может, лучше не стоит? Пусти меня. Не могу. Ты, разбийник. Бля, меня сейчас капусту покрошит. Почему защита не работает? Я просто спамлю, бля, по кнопке защиты. Что за хрень? Ну, неужели? Все, хорош. Да ты вырубился, нет? Ну ладно, хоть так. Эй, у вас там все в порядке? Ну, не думаю, что он умер, но кажется, я победил его в схватке. С небольшим перевесом. Поднимите бандита. Ну, ебальник там мне хорошенько покоцал. Несите его сюда. Помощник шерифа. Шума было много, это он? Искренне на это надеюсь. Старина Андерсон. И что теперь? Мы посадим его за решетку. Пошли. Прекрасно сработан. Меня можно похвалить за то, что я остановил поезд? Положите Андерсона на круг вашей лошади, и мы добавим его к шерифу. Доставим его к шерифу. Может, пойдем уже? Я немножко промахнулся, сорян, мужик.
Я думал, то, что там было погрузить, а он его просто как говно бросил. Ой, где-то тут было взять. Ну. Ладно, блять. Hey, what are you О, playing at? ну где эта херня-то? Come on, girl. Ну так бы это никогда не произошло. Come on, I assume you're not walking. Вы же не собираетесь пешком его туда нести? Ну конечно нет. Ёпта, что ты, дурак что ли? Так, лошадь. Go. You are. Сначала ее почистим. Почистим. Let's go then. Ну там опять чумазается. А кормить ее не надо? Back up, please. We need to get this man back behind. Странно, у нее самостоятельно статусы выросли. All right, let's take him in. Ну теперь посадим его за решетку, следуйте за мной. А остальные We'll round him up. мы всех переловим. Так, нам шапочку. Это не солидно он выглядит. О. Back there is the brains of the operation. Андерс, это их мозг и банды, это о многом говорит. Тебе видней. Mighty impressive, sir. I have. Должен признать, выглядело это очень впечатляюще. То есть, ну, предположить, что вы раньше тоже были служителем закона. Ну, это не совсем так. Are you familiar with the area? Вам знакомы эти края? Нет, не очень. On your right here, these По правую руку от вас плантации табака. part of Caligot. Они относятся к Калигахолу. Это большое поместье, которым владеет семейство. Выглядит суше некуда. Да, уж мы отчаянно нуждаемся в хорошем ливне. The Greys have lived in Греи владеют Калигахолом на протяжении многих поколений. Славные люди. family's been working. Разумеется, с шерифом Греем я знаком ближе всего. Он вообще им принадлежит. Половина недвижимости в городе. В каком городе? В Роусе. Знаете такой? Туда мы сейчас и направляемся. Ain't what it was before the После войны, конечно, Роуз стал уже не тот, но у него есть... Я полагаю, вы уже не наслышаны про Брейд. Я рядом... Бла-бла-бла. В общем, это еще одно крупное семейство. У них поместье к западу отсюда. Ужасные люди, поистине ужасные. fighting with the Сколько себя помню, они без конца враждуют с Греями. Судя по всему, у вас тут весело. Он только что трещал, то, что есть типа два племени. Короче, Грей и еще какие-то вот там чуваки. За это по этому поводу тоже будет задание, как Ромео и Джульетту. Короче, будем чувака переписки там какие-то таскать и так далее между одним племенем, ну, семьей и второй семьей. Потом, короче, какую-то семью нам придется еще и завалить полностью. We're gonna bear left here. Здесь мы свернем налево. Мы в город едем. Это понятно, к шерифу прямо. На шерифа тоже, кстати, пару миссий придется поделать. Ну, примерно вот в этом районе игра уже начинает брать свой разгон, короче. То есть, ну, если до этого сначала было все вот так вальяжно, то будет уже поинтереснее сюжет, по активности побольше. Слева вы можете что-то видеть там. Очень респектабельный салон. Им владеет семья Греев. So have a general's Также у нас есть хозяйственный магазин, оружейная лавка, почта и, конечно же, железная станция. Что еще нужно человеку? Совсем немного. О, прекрасно, они вернулись. Это ваш друг, да? Ага. Хорошо, мы остановимся вон там, справа. Сразу перед участком шерифа. Так, где у них там привязаться-то можно? Хотя привязываться не обязательно. Просто берем чувака. У него лошадка покакала. Шериф, где он? А, вот. Тащите его сюда, покажем его шерифу Грею. Куда тащить? Надо прямо вот ему под ноги кинуть, что ли? Ну да. Бросаем. Мистер Грей, мы его поймали. Хорошо, я же сказал, что Артур не подведет. Он настоящий борец за справедливость. Это чудесно. Так насчет моего друга. Ваш безмозглый друг может идти, но чтобы больше на него не было никаких... Уверяю вас, это было простое недопонимание.
Но я все равно хотел бы от всего сердца вас отблагодарить. Я сделаю вид, что рад это слышать. Мистер Макинтош, приятно было иметь с вами дело. От лица по большей части до порядочных жителей Ролста я приветствую вас. Мы почтены таким приемом. Пошлите за тем, чтобы ваш друг... Нам хватает хлопот с старожилами, которые вы уже опустились. How terrible. Как ужасно. Ну ладно, мы пойдем. Я не дам этому человеку сойти со стези добродетеля. Вы загляните к нам как-нибудь на днях. До свидания, джентльмен. Итак, Бом, я надеюсь, это все не более чем сплетни. Правда ли, что ты общался с этой презренной Пенелопой Брейвей? Не знаю, как вас и благодарить. Где бы ты все это был время? Ну тут, там, где ты остановился, снял караван на окраине за церковью. Условия ужасные, зато туда никто не снился. Весь город увяз в этой нескончаемой грызне между двумя семьями. Родной шерифа Грэмми и Брейтвейты. Два семейства плантаторов. Они не поделены с золотомятежников. И спорят, можно ли жениться на кузинах. Артур, Хозия, все вот там пострашно. Блять. Жесть. Раз, два, три, русский язык. Просто субтитры летят нахрен. У меня уже язык заплетается. Я бы по вас скучал, ребята. Я слышал, за вас назначили награду. Я уже 13 лет в розыске. Им понадобится не один месяц, чтобы нас тут найти. И судя по всему, тут даже есть чем поживиться. Но награда за вас все отлично. Из ребят лагеря на границе штата. Они сказали, эту награду обсуждают. Во всех салонах к северу и к западу отсюда на радиусе 500 миль. Ходят слухи про особых агентов или вроде того. Особые агенты. Хотелось бы на такого посмотреть. Это просто заговоры, да, наверное. Но я не смог вам об этом не рассказать. Не лезь на рожон. Спасибо вам, джентльмены. Пиздец, тут 4 человека идет пиздить. Бесперерывно. Ну, как ты за это успеешь прочитать? Итак, что касается этих семейств. Артур, ты отправился к Грэем. Поразнюхай, что это за люди? Ага, мы с нашим другом Арчибальдом проезжали мимо их плантации. Хорошо, Хозия, ты постарайся что-нибудь выяснить об этих Брейтвейтах. Ладно. Спасибо, Артур. Брейтвейтах. Итак, вот так порыбачили. У нас есть еще время, я не против порыбачить. А ты, Артур, если с тебя хватит на сегодня. Кстати, пока болтали, я вспомнил то, что в этом городе тоже будет замес, нам опять придется этот город убить. Приглашение на рыбалку. Да давайте. Плюс карма. Ну ладно, почему бы и нет. Отлично. Хози, отведешь нас в то место, про которое ты говорил? Мне здесь нравится. Ладно, надеюсь, дальше обойдется без происшествий. Долго руками будем махать или поедем уже? Где моя-то лошадь? О. Ебать, тут пыли. Кстати, а у них тут скупщика нету случайно? Это магаз, по-моему. Да, это магаз. Скупщики отдельно тусуются, как правило. Итак, джентльмены, следуйте за мной. Чуть больше середины карты. Далеко ли до этого ручья? Ну, еще прилично. И это озеро, а не ручей. Тоже озеро, где мы разбили лагерь, просто в другом месте. Оно того стоит. Я видел там крупных дромов и осетров. Наверняка там еще каменные желтые окуни, синебажники. Что, блядь? Хорошее место. Посмотрим, получится ли у тебя ловить рыбу так же хорошо, как преступников, Артур. За Трелони теперь... Все. За Трелони всем затем что-то должен, но он редко ошибается. К тому же мы завоевали расположение местных представителей закона. Я бы сказал, что в итоге мы не зря потратили время.
Где это место? Окей. Где это место, Хозия? В Тимбукту? Not too much farther. Anyway, Уже недалеко. Между прочим, вы так и не рассказали мне, что у вас с Корнеллом произошло в Валентайне. what happened there? Что там стряслось, не считая того, что вы до смерти напугали мистера Штрауса? Единственный неприятный момент. Мы с Джоном даже не успели получить деньги за угнанных овец. It is safe to say Можно с уверенностью сказать, что мистер Корнелл не забывает прошлых обид. be bygones. Ambushed us. Он подстерег нас в салоне, привел с собой кучу охраны, наверное, всех законников округа. We've had closer Бывали у нас передляги и похуже, но редко. And if Cornwall found И раз Корнелл на нас нашел, значит и Пинкертоны были где-то рядом. Ну да, они же вышли на меня, когда я рыбачил с Джеком. Listen, it was Хорошо, что мы вовремя убрались оттуда, теперь это все уже позади. yes, Да, Джек мне сказал, что ты хорошо учишь ловить you рыбу. took him fishing. I said he must have Я же used сказал, it что for он, something вероятно, с else. тебя с кем-то спутал. Очень смешно. So, you're going back. Так ты собираешься повидать этого шерифа Грея? Да, почему бы нет? Эти люди не знают, кто мы такие. He didn't say Он явно человек не особо смышленый, как его помощник. neither did that deputy. If he thinks we Если он can считает, use что мы сможем быть ему полезны, ну уж точно может быть полезен нам. hiding in Прячемся у всех на виду. Feel like we're always По-моему, мы и так всегда прячемся на виду. sometimes Но иногда мы делаем это по-умному. This is the spot. Нам сюда, дальше налево. Что, серьезно будем рыбачить? Ладно, за это здоровье качается. I saw some boats around last В прошлый time. раз я видел тут лодки. Было бы хорошо выйти туда, где поближе, что-то там вода. Важно. Yes, over there on the Ага, вон они на берегу. Нахрен нам лодки, можно вон на лошадях зайти, чтобы это... Прямо оттуда забрасывать удочку, и вот его. Sure nobody would mind. Думаю, никто не будет возражать, если мы одну позаимствуем. Давайте. Ну да, мужик поехал рыбачить. All right. Так вот, похоже, неплохая посудина. Okay. Хорошо. Come on, Arthur. Артур, давай отпустим эту лодку на воду. I got a good feeling. Я чувствую, что здесь будет хорошо клевать. Говорят, тут водятся просто невероятные хитры. okay. Here we go. Вот так. Откуда не знаю, что в этой лодке дырок нет? Let me Хотя, в принципе, там раза видно. Он уже слишком старый для серьезной работы. Too dumb for Ага, ума тебе только для нее и хватит. You're still too quick for me. Ты все еще осторожнее меня, старик. Да, обожаю издеваться над детьми. Теперь отвези нас где поглубже. И будем надеяться на удачу и хороший клев. What about stupid? А просто на клев без удачи можно? That'll do too. Ну да. Head Все, towards the middle of the напизделись. Че за хрень вообще? Написано же, чтобы грести быстрее, нажимайте левый shift. Wet clothes. Он взял, блядь, с лодки пизданул. deeper. Ладно. Гребите к месту рыбалки. Ага, только надо, короче, начинать грести, а потом только shift зажимать. Ладно, я понял. Он бы подох, если бы уже на этой глубины я бы выбросился. Что ж, удачки, джентльмены. Помните штаб, чтобы достать нужный предмет. Понятно, удочку достаем. Where's your rod? Быстро взять в руки удочку. Should really come here at dawn. Надо было прийти сюда на рассвете или на закате. В это время рыба клюет лучше всего. Should use a lake lure. Нам лучше взять озерную приманку. Больше шансов подцепить что-нибудь крупное, вроде осетра. Wrong with good old А чем плох старый добрый червяк? Черви годятся для мелких синежабриков и каменного окуня, но поймать осетра на такую наживку можно только при очень большом везении. Значит, используем приманки, Артур. Ты все слышал? Давай наживку. Keep Пизду, пока она болтается. Это что у нас?
Озерный этот, но медленно двигай приманку, чтобы оказалось, как будто это маленькая аппетитная рыбка плещется. Первый урок, Артур. Чтобы поймать рыбу, надо сначала забросить крючок. There, hooked him. Вон, на крючке. Да, серьезно, мы опять рыбачим. Это важно, типа. Удерживайте пробел, чтобы привлечь рыбу. Медленно покручивая леску, при поклевке нажмите. Понятно. Ты хочешь выдать свою приманку за дохлую рыбу? Если она не шевелится, она им не интересна. That feels like a bite. There we go. Damn it, I lost him. Come on, Arthur. You can't Надо go еще back эту empty-handed. кнопку удерживать. You got a bite. Got a nibble there, Arthur. На твой ножик Got a bite кто-то there, клюнул? Arthur. Тебе кто-то попался, Артур? Да нет. Это вряд ли. I think that's a bite. Got him? Это удача клюет. I got a bite. Got one. Shit. Got away. Фидики наловили уже. Че там? Назад, вперед, куда там? Maybe if you caught a fish. Удерживать, отвести удочку назад, держать удочку. Такое себе что-то я закинул. Something's nibbling. Ha! Got ya! Ну и че? Блять, это обязательно этим заниматься? You got something biting, Arthur. Так клюет Артур. Да, там какая-то херня все-таки попалась. Так, держать. Arthur, you have to catch Закидывай. one at least. Отпускаем. All right. Ain't a race. Ебать, я тут долбанул. It looks like you got a bite, Arthur. Угу. Они успели подсечь рыбу. Отлично. Я думаю, они должны сказать, когда у меня клинит. Arthur's got a bite. Just gotta reel him in now, Arthur. mr.toaster. Топ-контент. Да пиздец. Нахрена мне это надо делать? Нажмите R, чтобы подкручивать леску быстрее. Типа рыбу надо изматывать, да? Что-то такое. Это может быстрее ее тянуть, а? Пиздец, какая-то залупа стопудово мелкая еще. Hey, look at this. Ну такое. There you go. Ну вот. Done, Arthur. Молодец, They Артур. can grow a lot bigger than that. Оставить, да. Told me he once saw a monster lake Над собой повешал потом. Плюс 20, кстати, за эти жизни дали. 50 фунтов, по его словам, там что-то. Опять ловить. Hey, Hosea. You remember that time we sent Arthur out fishing? А приманка у меня до сих пор, короче, да? Three beautiful bass. Not this again. I don't think I do. Oh, yeah. You Как бы do. набухались, что ли, я не знаю. 21. Walked in all full of himself. Что это за рыбалка без алкоголя? Toasted him all night. This was Они как будто за рыбой 15 приехали. years ago. Oh, I remember now. Then, the next week, Arthur and I are at the market, and Fishmonger calls out,
So how did you enjoy those bass? Как, говорит, понравились вам окуньки. Слушай, можно пойти ловить рыбу, You can go drinking all может day. целый день пить. Вот действительно. Потом ограбим кого-нибудь и купим рыбу. Я думаю, это более разумно. You hooked him. I used to go Подцепили. fishing with this feller back in the day. Wesley, his name was. Real miserable bastard, but he loved to fish. We go out all the time. But one day we were river fishing when we Ну, сучка собирается слинять. going over the bridge, and out of the blue, Wesley stands Тут же up, меня заваливают takes off his субтитрами. hat, bows Я his тут как бы на рыбу ориентируюсь. He sits down, picks his rod back up, and carries Они on. мне пиздят Doesn't say a какую-то word. хуйню. So I'm a little surprised and say, Все, "Wesley, достал. that was nice of you." He replies, А "Well, сколько рыбы я должен поймать? after all, I was Главное, у married этих for гомиков 30 двоих под years." ногами ничего не лежит. Ну, в принципе, как и у меня. Oh, dear God. I'm not swimming Лодка ashore. пустая. Еще? Подожди, убрать удочку. Может, это закончится? We call it a- Да, я думаю, на этом можно закончить. Already? You ain't been chasing down Наконец-то закончился топ-контент. Тебе что-то там... Ладно, у нас вроде набрался приличный улов. Пирсон будет в восторге. Ну что, возвращаемся? We could keep the boat not too far Можем back. поплыть прямо на лодке, отсюда недалеко. Отличная идея. We're about to Может пригодиться. Well, they'll А find как же their way лошади? back. Они найдут дорогу обратно. Просто следуют до берега на юг-карту. Угу. Let's keep going, Arthur. That was На лошадей, короче, они хер положили. Типа и сами доберутся. А мы поплывем на лодочке. how about a song? Okay. All right. Я не буду песню читать. Пошел он в жопу. I asked that gal to give me some. I asked that gal to give me some. Хоть бы пьяные были, что ли. I couldn't wait till the tales was done. I couldn't wait till the tales was done. Threw her on the floor and knocked off some. Охуеть. Песня про то, что чувак пришел домой, хотел ебаться. Баба ему говорит, картошка еще не готова. Подожди немного. Он говорит, нет, я не могу ждать, пока ты приготовишь картошку. Повалил ее на пол и отъебал. Вот и вся песня, блядь. Я проклинаю этот день, когда увидел ее. Картошка сгорела, и мне тоже припекло. Да, это было неплохо. Вообще охуенно. Ну, знаешь, какую песню нам нужно петь? Какую? Ну, посмотри на нас сейчас, трех морячков. Тоже про пизду стопудово. Да, конечно. Ну, мы три бедных моряка, что вернулись из плавания. Мы каждый день рискуем, а у других людей жизнь спокойная. Может, спляшем, встанем в круг, встанем в круг. Может, спляшем, встанем в круг, встанем в круг. А кто тут самый дерзкий? Пусть поклянется здесь, прямо здесь. На военных нам плевать, ведь они нас презирают. А на торговцев не плевать, ведь они дают нам хлеб. Вообще не в тему, не в рифму. В их честь мы спляшем, встанем в круг, встанем в круг. Пусть поклянется здесь, прямо здесь. Панкрокеры, блядь. Well, you know, we should not let Знаешь, что нужно? Чтобы люди в лагере думали, что нам было очень весело. Это точно. Надеюсь, я доплыву. Вот там, да, какой-то. Какой-то мостик там есть. Я просто сколько раз не замечал. mr.toaster. Песня Да. называется «Жизненная». Песня про жизнь. Я просто сколько не замечал, они вечно про ёбку поют и про какую-нибудь еблю и пизду с мандавошкой. I. Думаю, у меня, то есть у нас, You're gonna be okay. все будет в порядке. I know. Я знаю. I always know. Я всегда это знал. Whenever I got Пока вы two by my side, двое со мной, things are gonna be just. все будет хорошо.
Заявись, в натуре классно. Мы здесь отлично устроимся. До поры до времени. Надеюсь. Но лично я буду наслаждаться красотами. Give these fish to Эту рыбу я дам Пирсону. Да идите, делайте вы, что хотите. Это лошадь. Она, видимо, халявная, кстати. Артур, Артур, как твои дела? Я порядком волновался. Че тебе надо? Не будь таким. Всего пара долларов, я на мели. I'm short. Get lost. Сгинь. Ладно, спрошу тех, у кого есть сердце. You do that. Вот и иди. Подожди, я хочу дать ему денег. Хорошо, поговорим позже. Yep. Yep. Ага, ладно, Артур. И тут же, короче говоря, появилась куча всяких побочек и так далее, да, стопудово. Ну вот одно задание я точно вижу. Одно побочное. Поэтому сначала мы делаем побочное, вот еще одно. Это как раз про семейство какое-то там узнать, разнюхать, вынюхать и так далее. Мы сейчас, скорее всего, в основном будем крутиться на этом пятачке, я так понимаю. Давай, делаем побочку. Штраус. Это вам нравилось, да? Я. Герб Штраус. Как вам новое место? Well enough, I guess. Здесь неплохо. А вам? Оказалось, что стремление к свободе дорогое удовольствие. Для всех нас и для кое-кого из местных, уже занялись ростовщичеством. Я предпочитаю назвать это банковским делом. Но вы же в итоге, да-да-да, я тот, кто его кормит. Женщин и детей в лагере. Если у нас выбор, мистер Морган, даже не знаю, ладно. Говорите имя. Вот список. Рабочий нефтезавода, ныне охотник по имени Уинстон Холмс. Вы найдете его в холмах к северу от Стробери. Агдан, ученик гробовщика. Тот, что работает в Роудсе. Имя Гевин Хьюз. And how many of them? И сколько из них смогут заплатить? Если простимулировать, то оба. Надо ебло побрить, короче, и лошадь достать свои из закромов. То они у меня ее забрали. Это он как партизан зарос уже. Ну как? А все, дальше нельзя. Дальше типа надо выращивать самостоятельно. Ну и ладно. Дядюшка уже набухался. Там и трещали. Так, вон загон лошадей. А вот и моя лошадь. Слушай, они сама приперлась в натуре. Ее даже из загона типа не надо доставать. А, мистер Мор. Хозяин дачи этой лошади. А где моя? А, вот это значит. Да, вот это. Смотрим по карте. Чё кого? Чё кого? Ну, вот Гвин Хьюз, короче, мы туда и дернем. Блять. Все кнопки путаю. Обозначить цель, либо... Кстати, подожди. А, второй он там. Давай на дальнее все-таки. Да, обозначай. А чё, дорога никак? Вот, дорога появилась. Подожди, а припасов опять что ли не хватает? Вы охуели, что ли? А ладно, пизда. Обойдутся. Общак лагеря 200 баксов. Просто нужно дать на лапу, я думаю. Вот так вот записную там книжку, если открыть, стопудово, кроме меня, там вообще по баблу никто не суетится. Чисто только Артур. Короче, Артур больно серднобольный. Тихо. Ну что, шутка? Пытаетесь багрить нам руклить? Эй, джентльмен.
Serves him right. Что это за клоуны? Я вот не успел заметить, кстати, что у меня по карме. Ничего, по-моему, не добавилось. Ладно, мы тогда этих обнесем клоунов. На других не будем. Стой. Осмотреть документ. Что это такое? Читать. Уильям, пишу тебе, чтобы сообщить, наши налеты на партизан в Лоуренсе, штат Канзас, прошли успешно. Множество раз во время этой кампании я сомневался, что Господь действительно любит нас, но сегодня у меня появился лучик надежды. То, что они называют нас налетчиков из Леймана, бродягами и головорезами с границы, не уменьшает нашего желания сражаться за свободный штат и свободу от посягательств северян на наш образ жизни. Надеюсь, ты продолжишь поиск людей, готовых поддержать наше дело здесь, в Леймане. Мы перенесем сквозь ряды угнетателей и сметем их, несмотря... Too damn close. Да заебись. Меня еще кто-то свалил, типа, на меня повесили убийство. Да пошли вы нахуй. Я же не виноват, что я их мочил, как бы. Точнее, они главное, убили этих чуваков двоих, а на меня все повесили. Я, главное, разбойник, ой, бандитов-то не, ну, бандитов только убивал. Что за херня? Сейчас уже стопудово этого события не будет. Сейчас мимо буду проезжать, уже там никого нет. Шатка. Пс-пс. Шик-шик-шик. Причем они довольно-таки быстро его завалили, этого чувака. Так, ладно. Точнее, двоих они очень быстро убили. Угу. Ставим отметку. Я думаю, что как раз вот это вот задание побочку-то сделаем, будем закругляться. Как раз тут примерно плюс-минус по времени уложимся. Может быть, даже и на второе успеем. Что за мазяка? Вы заебете, вот честно нахуй. Чтоб потом на меня какое-нибудь говно повесить. Перектрою. Нихера не вижу. Еще двое, да блять. Куда вы беретесь-то? Я не знаю, почему не получается. Заебись этих козлов. Любитель стримить игры. Леха, привет, отличного стрима. Лайком поддержал и пошел кушать. Я недавно с работы пришел, помылся и ничего не ел, поэтому остаться не могу, сорян. Хорошо, приятного аппетита. Садись, расслабляйся, там отдыхай, кушай. Спасибо за лайкос. А, что-то жрать козырное прям. Да. Почему нельзя съесть сразу несколько предметов? Кто бы не помешал. mr.тостер. Потрачено.
Да пиздец. Ну реальная жопа. Народ выскакивает, просто ты начинаешь их мочить, они тебя окружают со всех сторон. И с каждой стороны тебя стреляет просто. Ты мочишь одного, второго, третьего, как бы, а тебя сзади со спины захуяривают до конца, и все. Причем это просто случайное событие, это ничем не обусловлено, это как бы это просто случается рандомно, как бы, по всей карте. Ну, я не знаю, тут, по-моему, один вариант. Сразу же спрыгивать с лошади, либо топить просто вперед, не обращая внимания. Либо спрыгивать с лошади, короче. Кстати, блядь, она опять надо их кормить. Мать. Спрыгивать с лошади, короче, лететь просто как угорелый куда-нибудь. Прятаться вот за каких-нибудь, ховаться по каким-нибудь кущам, короче говоря. Тогда, наверное, получится завалить их. Просто вот нужно прям... Вот, допустим, здесь тебя остановили, ты сразу же летишь к тем камням, прячешься за ними, начинаешь отстреливаться. Кстати. mr.тостер. Надо в тактику. Вот здесь, короче. Время 35 минут 10. Единственный раз в игре вот здесь проезжает поезд-призрак. То есть разрабы это сделали как пасхалку. Вот за этим вот надписью Лемони. Он так это читается. Вот тут несется поезд. Это поезд-призрак, он проезжает один единственный раз за игру. Вот. И вот исчезает за тем поворотом. Появится, по-моему, он в 3 часа 13 минут ночи. Ну или в 3 с копейками, короче, это точно. Типа в 3.15, в 3.11, как-то так. Это говорит о том, что тоже в игре есть одноразовые события. Какие-то происходят много раз. Я все под мосты верю, поэт как маньяк. Тут причем есть и банда людоедов. В подобном домике тусуется. А, это у нас чувак, которого мы завалили. Который типа охуевший самый стрелок на Диком Западе. А кто за него? Костры жгет. И свечи зажигает. Это реально его дом, я узнаю. Я здесь этот карабин не поднял тогда. Привидение? Может быть, куры? Может быть, лошадь дохуя умная стала? Кто такой? Иди, говорит, нечего тебе тут делать. Нет, пизду. Не будем карму впачить. Валим. Он уже агрессивно настроен. Я думал с ним попиздеть, типа, ты кто такой, петушок? Не хочешь ли поделиться впечатлением? Может, это его родственник на самом деле? То есть, чуть-чуть в разок поездки тебя ебнули, и все, игра успокоилась. Больше на тебя никто не нападает, по крайней мере, не в ближайшие 2 часа.
То есть едешь, ты себе спокойно едешь, игра такая, ага, МР. что-то давненько мы у тебя пизды не Тоже, давали. что ли, поиграть в нее очень уж на Ведьмака похоже. Да? А Ведьмак мне зашел. Это похоже на Ведьмака, но очень длинная, кстати. Она длиннее Ведьмака немножко. Ну, если прям вот везде ковыряться, каждую пасхалочку ковырнуть и все такое. Бля, волчары позорные. Все есть на торрентах бесплатно. Установи, поломай. Вот в подобной местности где-то... Не, это вообще, это почта, это... Ну, там. В подобной местности, короче, тусуется семейка людоедов. Ты туда заходишь, и если там особо быстро не среагировал, они тебя вырубают, и потом сажают, по-моему, в погреб или что-то такое, я не помню вообще. Просто я смотрел несколько видосов, как человек реагирует на ту или другую ситуацию. Кто орал? Угу. Чё? Я попал в беду, решил немного прогуляться. И совершенно заблудился. Я остановился в Стробери. Если вы могли меня проводить туда... Да, давай. К сожалению, придется. Не вижу причин, чтобы отказываться. Да все, заткнись, ты поехал. Я так понимаю, мне недалеко? Да, даже по пути вообще нормально. Прошу после вас, даже не знаю. Садись, мужик. Главное сейчас вообще не шевелиться, пусть он спокойно сядет. Что вы вообще здесь делаете? Вы явно не приспособлены к этой жизни. Ты сесть не хочешь? Что-то случилось? Вы что-то заметили? Какой-то подозрительный хуец. Нет, я лишь ехал в гости. Я сам из Нью-Йорка. МР. Тостер. Надо от заводов отдохнуть. Смайлик. Фактория. Сэр, почему мы остановились? Потому что ты, мудак, не садишься. Так, на чем я остановился? Ах, да. Это точно. А, он со мной пойдет пешком? Ах да, как-то я набираю популярность в коротком городке под названием Стробери. Вот я решил взглянуть на него своими глазами. Возможность сделать инвестиции, пока цены что-то там. Оказалось, меня одурачили. Значит, вам не нравится? Этот город пустышка, его и городом-то с трудом назвать. Я все понял, едва вышел из вагона. Возможно, кто-то найдет в этих местах некое очарование. Но поверьте мне, очарование в наши дни ничего не стоит. Покажите мне дом с деревянным каркасом, и я покажу вам Бродвей. А еще этот наш мэр несносный хвостун. Думает, что какие-то подделки из дерева делают этот город, он просто влияет в облаках. Витает в облаках. Но когда надо дать ему должное, ведь он все-таки заманил меня сюда. И теперь я шлепаю по гнилым листьям. Так садись ко мне на лошадь, идиот. Идиоты жалуются. Не обижайтесь. Ну да, на дураков не обижайтесь. Кстати, что там далеко нам топать-то? Мне даже не разогнаться. Ну, прилично еще. Ладно, пойдем попиздим. Надеюсь, сейчас какая-нибудь... О, да, здесь, кажется, я уже был. Надеюсь, никакая сейчас падла не нападет. Типа дикого животного или бармалей какой-то. Я это чисто делаю ради кармы, как бы. Так он мне нахер не уперся. Потом, по-моему, может быть, мы его, конечно, и встретим где-то, и чем-то он может помочь. Да, идем мы, конечно, очень медленно. Давай, беги за мной. Надо было, может, лосо, правда, на него набросить. Джентльмен.
Ну и все тогда. Выебывается он, ездит. Что, город уже близко? А на лошадь не сесть? Его надо будет... Сэр, вы спасли меня от ужасной участи. А не норм. А вы же, сэр, кажетесь находчивым человеком. Если по какой-то причине окажетесь в Стробери, то загляните к тамошнему болтливому мэру. С ним что-то не так. Ага. Где у нас Стробери? А, так это она и есть. Что там, блядь, не так с мэром? Может, он вонючка? Ладно, буду иметь в виду. А что он, блядь, пьет кровь чью-то? Нью-Йоркцы, господи. Ну, его хоть не пришлось пердолить до самого прям города. Бы заняло чуть больше времени. Так, нам туда. Ищите Уинстона Холмса. Вон там он, что его искать? Он у нас туточки. Костры жгет. Ду-ду-ду-ду. Поговорите с ним. Чай не кинется, надеюсь. Давай. Надо по еблу было пинать. Уинстон Холмс. Я не ожидал тут никого встретить. Забавно. Как неотступно следует за человеком его долги. Ну что, ты готов уплатить по счету? У нас уже в списке должников. Вы работаете на немца? Слушайте, деньги у меня будут. Только надо до них добраться. Они там, на холмах. Ты надеешься их в реке выцелить? Выследил одну пуму. Это редкая пума. Белоснежного окраса. Такая шкура стоит даже больше, чем я должен. Если я с этого издеру шкуру, так с тебя, парень. Пожалуйста, я сижу без работы. По-другому мне не заплатить, тем более все самое трудное я уже сделал. Сейчас пойдем за пумой. Шевелись. Ее заебение будет, по-моему, не так-то просто. Нам понадобятся лошади, туда долго добираться. Ага. Следуйте за Уинстоном. Пошли, следуйте за мной. Двигает, я веду. Заставил меня приехать сюда, заставил меня лазать по этой чертовой горе. Вы знали, что это сопряжено с риском. Ничего я не знал, я знал только твое имя. Но не вы, так тот немец, мистер Штраус, он знал, что вопрос у вас с работой не решен. Что это все весьма рискованное предприятие. Постой, рискованное? Я в этом рискованном положении? Ты мне угрожаешь, Уинстон Холмс? Нет, не угрожаю, разумеется, нет. Сэр, я всего лишь констатирую, что человек без работы, с ограниченными перспективами, под такой процент, нельзя было гарантировать возврат средств. Я сказал, что постараюсь, и я старался. Ты продолжаешь меня злить. Нам вот сюда, вверх по течению. Бля, по-моему, дикие, короче, надо... подожди, карабин, нет, не карабин. Что лучше? По урону так-то... Нет, винтовка не вариант. Пума будет бросаться прям в этой, как его... пещере. Ну давай попробуем карабином. Давай так, мне гарантирую возврат средств
gonna get that. Потому что так или иначе я эти деньги на себя не возьму. Даже если придется выжать из себя как лимон. Да, разумеется, мы ведь идем по следу ее, так? Эта пума покроет долг. Это даже тоже верно, как то, что тыквы круглые. Пума покроет долг. Но надеюсь, это не то тебе... А не то я тебе сам тыкву прострелю. Давай, наверное, притопим. Попробуем. Сюда, мы уже рядом. Исходя из того, что я знаю о кошках, это редко, как куриные зубы. Вы вот когда-нибудь видели бесконечно белоснежную дикую лошадь? Дело в том, что обычно эта пума тебя видит, а не наоборот. Может и так, но это вы не проглядите. Я ходил на охоту с отцом, много всяких кошек настрелял, но таких не видывал. В другой жизни я бы пошел искать счастье на природе, а не в жарком вонючем чреве битумной ямы. Меня не интересуют ваши жизненные ошибки, мистер Холмс, только ваши деньги. Ну да, верно, глаголит. Едем. Я помню, что эта пума, она в пещере. Вот в той. И, кажется, захуярил я ее явно не сразу. Вот она, ее логово. Тут нам надо спешиться. Погнали. Но штоника какого баха. Чтобы я вообще был бешеным. Ладно, показывай. Скоро вы ее увидите. А теперь ни звука. Я не могу ничего бахнуть. У меня рюкзак не работает. Да и бей чё. Точно не работает, ну да? Чтобы осветить темные, выберите фонарь в селекторе оружия. Где-то он тут, по-моему. Магавки, лассо. Значит, в предметах. Никаких тут фонарей нету. А вот это мы жранем. Вы слышите? Блин, может, дробаша надо было? Ну ладно. Там пума, и клянусь, она белая. Почему у меня фонаря, кстати, нету? Действительно. Да, он делся. Он вообще мог бы быть. Может, он на лошади был, я не знаю. Ни хрена больше. Берем все равно винтовку. Я налево, вы направо. Посмотрим, не сходятся ли они впереди. По-моему, сейчас пума его заебенит. Обыщите пещеру и найдите пуму. Где-то тут. Возможно, я у этого педика и заберу фонарь. Нет, смотри-ка, живой. Что вы делаете? Вы же должны идти в другую сторону. Боюсь. Я боюсь. Все, она его захуярила. Так, он вон там. Пуму я что-то пока не вижу. Скорее всего, она будет нападать довольно-таки быстро. Она сапала, черт.
Ну-ка, давай фонарь поднимем. Да, блядь. Тут же мне пол хп, сука, снесла. О, теперь у меня хотя бы селектор открывается. Там пума сзади несется, не хочешь оружие достать? Норм. Снимите шкуру. Подожди. Шапочку надо поднять первым делом. Почему бы нет? Дальше свежуем. Ну, я не знаю. Она, конечно, освежевать. Она хоть по ходу и легендарная, но денег за нее дадут ерунду. Шкура белой пумы, окей. Положите шкуру белой пумы на свою лошадку. Давай мы тут пару трупов посмотрим. Но больше ничего не может делать, только нести это говно. Фонарь я могу взять? Нихуя, только пума. Ладно, с фонарем позже разберемся. Блять, как не подойдешь, лошадь вечно ссорет. Она жрет и сорет, больше нихуя не делает. Платишь кулу в лавке мясника. Спасибо, Кэпна. По-моему, в той пещере, там, если что-то и есть, то там по мелочи бабла. Каких-то баснословных бабок там я не находил, так что можно расслабиться, короче. Я помню это задание. Только я рассчитывал то, что шкура будет сильно покоцанной. Ну, вроде это сойдет. Потому что с одного выстрела эту падлу я не знаю, как завалить. Хорошо, хоть карабин взял. Был бы с пистолетами, я бы прикурил. Она с подачи меня почти все здоровье нахуй выебнула. Че там, нервничает кто-то? Ну там мясник тусуется. Так, надеюсь, я ничего не потерял. Лошадь, груз. Шкура белой пумы. Надо как-то ее достать? Или что? Нет, она, видимо, у мясника сразу появится. Правильно? Мне, может, к нему подойти надо, я не знаю. Продать. Это шкура? Шкура белой пумы. $38. Ну, о чем я и говорил. Легендарные животные не стоят тоже практически ни хрена. Вот и все. Долг возвращен. Ну, как-то так. Ладно, ребят, будем на этом заканчивать стрим. Всем спасибо за просмотр, за донаты. Отдельное спасибо. Кто не подписывался на канал, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи и пока.